Я Баллы. могу. Слышно, все видно. Видно, Всё. слышно. Ну, у нас первый эфир, как говорится. Бисмилля. Дэнс Эрцани Дабул Бирбуй. Ой, исторический Балха. По разнарядке, правильно? Да. Как нам приписывают. Да. У меня ваш тестовый era, или первый? Ер. Хачро, ер. Это тестовое, чтобы, как говорится, посмотреть, проверить. Нужно ли нельзя. Амин, Василий, амин. Ну, прям, зачем атухар думаться? В плане, то есть то, что подписчик шбац, был, вот, они тебя смогут слушать. То есть, если ты можешь группу закрыть общественные, то есть для подписчиков, не, то есть, ну, тут много, Telegram вообще DQ, просто со временем я изучал. Рамзан, доступ открытый вивой. Я думаю, да, у тебя открыт. Я, но открытый, я вам пошел. И язык твой И открытый. еще По ссылке мой перейти. Хаша, вообще канал, да? Ага. Тига, чат, чтобы люди могли писать вот в настройках. Да, мы сейчас для этого сделать. Вот, да, ага, хаусов духой, жим, да, не слушай коридор. Публикациями бахас, комментировать. Да. Да, чтобы там публикация, комментировать, Аларелш. Ихинс, Рамзан, шун экран да док ёх штагу шуй нормально или жим экран бецего. Нет, если человек хочет тебя во весь экран увидеть, он может нажать, он тебя увидит во весь экран. Если он хочет нажать, он увидит, ну, просто на экране ахамел, что ты бел пяхча, ну, в данный момент я гладу шпешлаха хахует, и ты можешь микрофоны включать, отключать, то есть, ну, юкаться дука лишь хулинах, чтобы не было этого бардака, а это вистро лучше халатей, там микрофон укундаю. Если группа станет больше, да, там дука нахули, это тебе будет трудно, поэтому ты, ну, ограниченный доступ и аккаунт, и администрировать. Захват твой. В истории в основном Модератор. Петерсо, если мы исторически, вообще тематика, она такая, что в основном можно просто выслушать, потом подождать, по очереди задать вопросы, тут никаких проблем с этим нету. Да, пошла. Поверь мне, Телеграм, я просто духаню сокучевал. Неважно, какая тема, когда, например, тебя смотрят одновременно 50 человек, да, хотя бы 50, в Инстаграме они просто могут писать комментарии, да, а здесь они не могут писать, они здесь могут говорить. И одновременно бал-бал-бал-бал, цахат, и вот поэтому проще бывает. Вот, например, в эфире 1-2 человека, включаешь микрофон, вот с кем ты общаешься, а остальные отключаешь. Понятно. Походу, да, единственное, что мне здесь напрягает немножко, аватар, разные. Гер Даймахкам Байхон, я знаю, он также сохранен в Инстаграм. Айл Борз, Айл, то же самое. А ты это первый день, ты со временем уже будешь так же узнавать. Ты же только сейчас. Да, сегодня первый, как говорится. Но в любом случае мы сообщили, Луак хочу Рухана уже сюкцейло, запросы направляешь. Да, уже этот голосовой ходит по телеграмму, ватсапу, правительство кто-то там говорит, типа удаляйте Инстаграм, прямо открыто говорят. До 14-го не дали срок, по-моему. 14-го, да, я что, Амел, да, если курс президента поддерживает Ешуала Российской Федерации, глава курс поддерживает Ешудала, прямо сейчас немедленно удаляйте свои инстаграмы, ще почерял, удалить ничего, короче, да, по-другому будем разговаривать. Дома будет еще пока. А? Да. Пока, дома будет еще. Но вот это сейчас полчаса назад этот голосовой по WhatsApp гуляет, я
хэс голосовой, я не знаю этот, он Да, источник, если на то пошло, ой, истории, мечтала, ой, ира мои цаица, если... хочу боиться, мацабаца, Инстаграм по закону уже прокуратура с решением принять инезду. И Инстаграм, хочу айлу, лиц, Телеграм, хочу диадол, правда, оборот, они говорят, пользуйтесь российским. Ой, Господи. Ну, тебе нормально перешли по Таганбиоча. Ну, смотри, даже в данный момент сколько людей слушают. Да. Это Около 400 человек уже. Телеграм чабуксу. Да, засланы казачки шигон, да. Ela, vai sen domam dats, история хатта штала, vai vaplurdu, предадошен. Дела, дахом, дарцер, дац, уж нахцахалар, билго, ёп, дац, особенно. И Элдич дарьёш. Чай дахаря, оттул харсай дахаря, оттул харшлюш, дуйдо. Беркат базре ашил зудригинин, Элдич, дац, оттул бар, по бар бош, дац. Желаемое за действительность выдавать, на тетешку, ашу и дать. Села, всех хастайор, что дать. Низам балдик дейч, вежри доцег, вежри алвар уйтешу, вежри маэль нашу сразу опять приписать яшка. Таган, валлахи, да, сун, хосе жизни, сун, охчу Инстаграм чуби, да, твистл, иштвой шуэш, охчу, хаб, тана, хотя, то есть по его логике получается, что ты где-то посунул, никогда ты что, разве скрывал, что ты где-то раньше работал? Нет, я же говорил, что я Ты работал. это 3 года назад еще говорил в эфире. Ну, говорил, конечно. Да. И Айдал Балхтова, сотрудник Балхтова, по этой части двигался. Это раз. Второе. Социальная регион, я же говорил, администрация, главы правительства, департамент непосредственно социального регионального развития. Это социальное направление ЕРСа, в основном муниципалитет этим занимался. Но это, как говорится... И в эфирах Дюча Куду история, за политик цаица никогда. Когда я ютер моя сон, балдик дейслар, Рамзан сон, интересно. Шаде Куду хайон. Буквально шахал долин камеш тогда башлам дасатви ер дасатви бош. Но ингушети на зацадалиш хади камелдуй. Ер по ихни методичке дать. Вторая серия дудуй кайте оху халилошлик. حب نيت أباخ وين أشر نيت تنا يروي تابلشات كيو قيتا ير دايق قرش بقيمة داس قيتا دق تلاتش تشاش يشو إيش بشات إيش رزبلشات يردوي إيش مس أو كوكش ديش تون شي أخيلر بيلدو خوي هاين تو قوناخشون داو فوي أتس دعبان أتس أوكرين ليلش بولو نخشي أزش تانا كروتشي ليش بستي شتو قيتا Тот же есть видео, то есть и масса цатер люри не было бы вообще к нему вопросов. Тут же есть видео, да, аудиозапись, раскричу там, с ингушетии сотрудники, он один, границы, дьявол, ну, разбежались из Вожбош. Цена оправдание, и то есть моды шуи, ай бита санен хой. Типа он людям, да, своим подписчикам внушает, что они якобы специально цу армии бана, чтобы пересечь украинскую границу и сбежать. И ладуахец армии бан цабах украинской границы, где я цабаулуш барышките. То есть здесь же он им ищет оправдание, а ночи хилча дой абях вацо, дей валлахи, и хунах дьявол, бойдаш, уж ночи была ряда, цу вообще кич видео ёхот моердас. И хунядин я против националиста из Вожбаш. Чулю ёх националист, я свой махка, ой Кавказ, я цастак. Я дочь, дач, хабух балби, дач, нара. Таган сайдахаря, Allah дейлор цаасун, и твой ючол, комитет молодежи и хую. И вообще хую мацаасун. Вот я даже в жизни не видел это, я не знаю, что это. А он говорит, что он эфире, беш, короче, вот по ихним. Я не знаю, Аллаху алам, за тебя я не буду говорить. Я говорю за себя. Хотя, солнца ахуда, цохуда, а сайд худжуахунду. Ну, я, кажется, последний раз Saya это действие мы уже... Сук онах чун халшка,
дождь дали. Кто ты такой, чтобы перед тобой кто-то отчитывал? Что ты вообще? Охон ладуа, охон отчет ты лишь лаха оху зуер войбош. Дела, если новости вала имела вала, история хаттер дуй, ше история хаттер дала, историец вырездог. Политики исляй, на улучше политик шуйчар сани и чарвалла. Вот. И это вот раз и навсегда. А то, что кино дацанаш суннен хуай из-за цома бахар балаха царь духом штейстак. Вот. Я просто-напросто хожал о связи Алири доклад. 900 страниц. О связи Алири. Совет пиво, нахчел кшба бахири цана дас. Я же не просил бахири. до 18 года. До 18 года вообще просто сай блог вести аж от Ашвориса. ورسا تانجو مو بوفوري واتر تارت помощь члена мадиц доцек итахка ба асқомал бо саумадат доцек мадиц если тайс диетер ха вы отдельно дубахе каждый человек отдельно дубаха хорошо так фольклор отдельный гит есть национальный герой отдельно беш адбит без зелема вит без бойскара вит без вот и все это история. Я даже о новейшей истории не хочу говорить. Почему? Потому что это сейчас может кому-то, милла и валаха, это может навлечь на этих людей и на меня навлечь это. Незнание закона не освобождает от этого. Нохчи хумдать башлан. А нохчи просто дош хагеш берг и хаус so хитя. Нохчи гилк цун бегш ди швацы. غلق دي شوات عادت دي شوات قيتها تانا وهم يوتين دادو لا Значит, ها Значит, ногти из гон дой хой за таяна та комплекс неполноценности ош на хули қита сон саат сон хо хаги дой явно гушду или камил шмецо дой они один националист бошдат я цома богбал швац да тавиек сагнен يا يرقى الحبل وش بوق بات صندوق دين يا بوق بالبي دين ما ديتش بات دين ما ديتش بقى شي بوصل كل يوم صدين شر ويل تحسيك تعيش دين ما ديتش لا Да, освободить. И обсуждать цену. Обсуждать я никого не обсуждал. Мне до него дела нету. Но он, который написал этот петицию, Кязин, донос, там он указывает, типа, кто бывает у тебя в эфире, богцу, то есть, хотя, те, кто бывает у тебя в эфире, то это я у тебя бывал в эфире, и не раз. Значит, он и меня имеет в виду, хотя. То есть, он явно клевещет на меня. Все, кто говорят об истории своего народа, о датах, географии, культуре, то это нельзя делать, я так понимаю, его понимание. Да не, потом смотри, что он делает вчера с Султаном в эфире. Он показывает фотографию там годичной давности пацана, которому 19-20 лет, султанец, эфире, Ера, то есть он, представь, валлахи, я знаю этого пацана, и вообще, да, говоря, цанна айдали балбина, и хань ол швац айдали балба, и жимол, что в Европе, хавин скрытия, то есть он никак не может. Я связь ол швац. Чего хол цуканту султанец эфире волшена яряц это айсли воли зубер соул сошишта не бар воли вот эфире швари султан турпал воли турпал жима волден цун кегена бойзден қита цан кара боден что на воли турпал говорит в каком контексте وين сотрудник зеленый я уже рез букобелха то есть в плане олия зудбеш сотрудник вала космонавт вала нохчичом но я бы это так понял, конечно, что нохчи волчина олиос нохчи ягича из лалурдатсо қита фамила вала оху из мухита любой адекватный человек это так понял как я тебе сказал. А он это как бы, он сказал, сотрудники зеленый свет, сотрудники шидуашдуй, цуна выводина, аз айдал беллоу бахцу, уже он утверждает это, хотя, аз айдал беллоу, из хана уасту, значит, что царь цани усул, просто дебильный логик мухию. Кыбур бац балош.
А получается, Свободе, он если... Милашин, Милашин, правозащитник бишь, а маище канал. Аш Милашин арбу, ЛГБТ защищает бишь, Ишкел арбишь, Европе арбишь. Значит, по твоей логике, получается, ты тоже один из них. Ты же общаешься с ними. Так же получается. По его логике. Но это же абсурд вообще. Я реально не думал, что до такой... Или из Аудулу, или из Индзари харслиш сагу. Да. История Монадин, мы будем их искать. Монадин. Хах лич, милу, делга, кого ты? Кто тебя искать? Просто худугай. Zu Deutschland, da? Ishallet, zu Deutschland, هم بقى دي نزل وتبي ديش بولنا. تجيب أول مقدار سوماندوي. بات والله ده عيد الإزم عيد إيش تديشوا. Просто вообще инте темят. Я понимаю, канал политики царя. И уманшли царя. Но явно не галгай кам дична мадат покуда. Непосредственно ночи ком сит хич. Царь яшел. Эшпши националист. Именно из числа ингушей. Не в общем ингушский народ. Иш царь дична разоблачает один национал, отвечает на какие-то. Хунцало исламу. Zum Busurtan war unser Loch zu. Was ist das bei Schrolik schon zu hoch zu. Bitte. Noch zu Süle zu haben. Bild schon zur Zudber da ja Zud da ich. Es zum Zeiger, sag was muss. Aschwol. Zum Großzynig Malo Zeturnikos. Aschwo Sultiga. Zum Konzern Sabat. Клетки чурмуцар ара ехан. Россия, русский мой братский народ бошел. Сага политзаключенный у бахцу хите. То есть вот сейчас чул шляча. Клетки чур хама их шу и дуй вохсаг. Мы братские народы мешхите. То есть кан ху мекшду, а хуз хите дуй цадалхум ал мекшдат. Да. Просто хорошо, я там примерно бе мадат, бусал бубая, националист вац бага, а молиться, да, объективно хил, хила. Бусал, да, шадеш дувай, бусал дошса вац, но историю ючо блоги чувя на хайнохш историю, он дает националист убяч, глупо он дает. То же самое, если тут стоял чубахом националист. Видите? Вас луриат ба? Вот чунглу поштайл хите. Чуаше на сюле чунглу эрмо чунглу. Вот Собаку чун дал я лавай не баку вай лук чун бидайла айла хите. Короче, вот когда мы сейчас это говорим, то аехкан видео ирца шиходи дош. Как будто не знаю, я тебе оправдываться дешен. И он это вот так и воспринял. Хочу махвасницу видео, якобы вот загорело. Дело амдаться на начал гореться. Горит, да, умадаться. Дальше уже. Если кто-то именно пытается поговорить о моем прошлом, это эфир арабella христиан великий. Как будто подносят это как будто завалировать это қайла дан. Это разоблачение, сенсация какая-то. Но от кого я это скрываю? Ну, это он так преподносит. От кого-то я еще раз говорю, я же сказал, еще 3 года тому назад сказал, я был в многих общественных организациях, был в пророссийских общественных организациях, был в молодежный парламент, не парламент, в правительстве работал. Это все у меня было. Но это никак вообще не связано с историей. Исторический мадацар я себе вести. Это мой паблик с 13 года. Мои сборы истории. Какие мои сборы истории. Худсон умешать истории, допустим. Мешать, да, حقيقة что цебон. Истории, да, цадис, но и беш был, эш разоблачен. Ну вот, допустим, Хафизову имел я запись видео. Инсокчуах сюк эфире, да, цегайтло, к сожалению. Но то окчуаю тишь освободила, хажта сокчуают. То бах, весь Чеберлоевский, Цумадинский район принадлежал, шейн принадлежать и на Бахцар.
И он это говорит. И за это он говорит на национальном канале, допустим, Дагестана. У нас никогда в жизни, насколько я знаю, даже когда говорят об Ауховском районе, говорят о том, что этнические нохчи, которые проживали там все время, не могут вернуться в дома. Но не говорят там, что это принадлежит там, я не знаю, грубо говоря, чеченца принадлежит Мацабахе. Хотя до 1921 года, если мы будем говорить об этом, то, конечно же, эта территория не принадлежала Дагестану, и они прекрасно это знают. Вот. Точно так же могут же сказать, и они то, что говорят, ЦР, они же ссылаются на Лаудаева, на Татоева, на Гюльденштенда, ссылаются и говорят, что вот эта территория, он говорит, что эта территория якобы принадлежала, Гюльденштейн говорит, что горная часть принадлежала там, ну, Цальстубасу. Но тот же Гюльденштейн говорит, что Кинхи, селение Кинхи, чисто чеченское селение, от слова Кайнхи, белая вода, белая речка. То есть один и тот же автор говорит раз, когда я использую этот материал, я нацист, понимаешь, националист. А когда они говорят этот же материал, они, кто, хорошие парни, что ли, или хорошие соседи? Или мы должны молчать в данное время, 75 лет идет эта проблема с возвращением ауховских земель или ауховских домов. Все молчат, кто-то высказывает, кто-то говорит, это их Нет, боль. водится конкретно ингушский нохчи вопрос, модарится водится. Конкретно чеченский ингушский вопрос не поднимался до 2018 года. В 2018 году подняли, опять же, мы не говорим о народе в целом. То, что руководство республики говорит там и здесь, это и датва дючтей. Мы говорили о чем? То, что Урус-Мартан, Ачхой-Мартан, Сирнаоцк, Шейх и Лабош, Амялдяшу. Но Сонохчеву. Я говорю, я могу поинтересоваться, посмотреть, поднять документы, поднять книги, сказать, ердать, ербодать, ернохчиши, хайлин, ернохчи бухуза. Или же я могу говорить за свою большую часть Варсвая, которая проживает на территории. Я же не делю, не говорю там гордую, вождую. Нет, надо посмотреть, говорить, как говорится... Цункач не можешь. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Слышал, что это Кенхи была Кенхи, Шаша Маботик. 7-8 предмет. Тому назад сейчас хоть хадер, ваху еще до цара, мол, ахизм. 7-8 век. Не век, босс, не век. Предмет. Сашаш Хабон. Если по 25 мы даже берем, 7-8, как раз 200 лет тому назад. Хабякин, хопусиги. Так, это само эфир, один боя, камел. إذا متك شيخ لوبوش. Султан, официально цель историков на национальном телевидении Дагестана он говорит, что исторически эти земли принадлежали нуцальству, дагестанскому нуцальству. والله سولهم زادية سيا مسا شاين دوبا واي هم يأيستي. Самое интересное анекдот. Рамзан, слышал? Арвели. Скрин Хаятин в прошлом году баллотировался, выдвигался кандидатом в депутаты от Единой России. Выдвигаться Динабах. А сок эфиря шишо халха, цашо халха, масер пехош так дольше. Цахеш высо. Хорошо. Алекса. Ас цашо халха. Ас тугайна элла выдвигаться диашу чаквала чакверу эл. So чак цавала. Так.
брат Башлам Ибрагим также в курсе происходящего. Бах, Арзали Войсер, Милу Дарья, Санна Войзи и Милу его. Он же Борзик Бах, Дейл Орнора, Walлахи, Биллахи, Таллахи, Цахай, Насун и Милу. Хотя ЛЧБС, он хазяц, вообще, что не фамилия хазяц. Кто в этом замеш связаться со мной, доказать, что вы к этому не причастны. Я должен связаться с ним, что доказать, что я не причастен, да? Они накупятся. Башла. Next to this village, can't it just Кстати, исламию, вообще, университет, исторический факультет, Одешу, банч историком цехлерсо. Башлам, баш бол, ан эскиро баш бол, гербу, цер бол, хабарю. Оас айчер. تعال أنا ده شكر ده لا بيحكم بالله يقرأ ويا دادو يلدرش خينا هم سووا ده أرحاوي تيجي Университет. Второй курс варил, я третий варил. В 95-м поступили, ну, с Чехиях кондукаю, 2000 на юрфак перевестись, раз. Ага. Он перевод юрфаки воем уляшен крыло. Да. Первый собал шукрило была библиотека сбал бина. Сон так плохо башлам. Собаник дич дук койл с кафе чай окшор. Я беш. Койраз. Башлам. Дерес хилун, а баш бол. Недоброжелателей будет много. Это их задача тебя как можно сильнее скомпрометировать. Штергался баш оцен алкат интервьюла и берказвила ешку. Да. А вы оман баш бол. Сатахахтер дорог башлам. А от Инстаграм чё шорт карта педек шорт информацию хочу чугулин инти за Хочу айониш полностью сокчур хаец шуна язи хаец сокчур. Ю дела мадикту. Ерн паяр еш сагатурас. Хочу шай хочу аю асал маор вай массу социальные сети чё душун хочу аю полностью хок направление аю ويا فيسبوك تويتر تليجرام مسو خينا حاسي هونديشر عيد الخلاح هو خلاح чтобы люди знали нашу историю вой историю хаит عملوا شون بيش ندايل Европе вала панкися вала ауха вала у кого нету доступа к литературе кто может зайти просто скопировать взять карту взять документ взять ссылки на него на какой книге написано какого года карта все это سيك دلوش كيفرة مثلا حقيقة وجري الأسواعي اللي نيو سو حيق لاوش بس إبدا يسي سوق بدك ديش أسا نجح شيكويش أسا privilege بنا чукайк нагать забри и что им чукусас не потому что это чисто просто есть люди которые больше идут там на философские цитаты идут, кому-то нравится один нога забарку шахас говорит, кому-то нравится история, кому-то карты нравятся, география нравится, кому-то адач нравится, кому-то тайпы. Сундер мас суметтиеш он хилит жим шай хайетита, воя из чукайс нашего чуа йоршушун просто копировать хайет слушушун. Это проблема шундас. Башла. Ты не задумывался как бы в одну книгу, как собрать какой-то научный труд сделать? Я смотрел, можно это сделать. Есть интернет-книжные издания, но пока, к сожалению, со финансовой духа больше, работник вумбах, но с ахчанс это баца, эта книга, одну книгу, чтобы даже напечатать, 1000 листов дармачу социацию в то время Харшадик Хилли стоило от 12 до 15 тысяч рублей. Одну книгу. Дорогое удовольствие. А вот так, чтобы взять, собрать из Хонмаха Ара, там целый ряд вопросов, которые ты должен подогнать под книгу, напечатать. Я ще правил, что Хасан Бакаев, это он еще с советских времен, даже один из самых лучших наших историков, собрательный материал. Допустим, тот же Гапуров,
Академии наук председатель очень щитом Юрмолов хлятся, после Юрмолов хлятся. Но он дагу хруй, даг цигдяш вочан, дагу шо. Да. Фахрудин. Отцу язин щит двухтомнику, они это 20 лет, 30 лет работали, шеи, на братьяш. А ты на суна, просто я этой деятельностью заниматься. Почему? Сразу только историю белил, варианты вот что. Хундача, тач хайоит духобоча, хажам башлам, разоблачите, Моста и разоблачите, а просто так общаться. Хайоится, ой, кинчку, ой, допустим, ади сурхухляц. Маслабан. В 60-м году, еще когда была Чечена Ингушетия, Чеберлар, Ухара, Маслабах у нас примерно, Чеберлар, там, Кыдегду, Оле. Хаол, цер язин кинчка, хало хинц уже язин современный. И они говорят, что шей ади сурху. И мне нужно доказать это, войнигу и яцернигу. Когда я доказываю, они мне пишут в личку, допустим, я сделал мунядин, ши вар ади сурху бахца. Но не может два человека быть идентичными и в Чечне, и в Ингушетии. Понимаете, может, у них планирование было развито, мы еще не в курсе. Я не могу, но я не оскорбляю их. Я просто-напросто, еще раз я говорю, я же не нацию называю. Если человек врет, я говорю, ключмаблата, ногчи, если бы войца отдал хари, войца душум бош, камиалдеш балахари, я не против. Царь муба, шуду ходу бахца, маслаба царь, есть юлиш бахе. Инс гумкиш шуса, допустим, ташу хажи, ачер хажи. То, что хазам, понятное дело, ох, илм доштагхал, ойлях, устазхал, это я с точки зрения истории говорю. Вой мой язин, вой я язина Ахмад Сулейманов, один из самых лучших наших этнографов, свой язина, что он является из тайпа тюндеда, дишни тайпа ноша, сигаха, эндеря айну бахца. Царь шашабах, да язина, то, что ази кихту, я из кумыкского народа, из тайпа Цуантруа. Но у тебя, я тебе задаю вопрос. Есть у кумыков тайп Цуантру? Хазам, да? Так, Цуантру, ногчи цен тайпду, док тайпду. Цуаша Цуантру у алхильче, значит, ногчи вы, гумчи шука халкой. Я провожу исследования, так это или не так это. Если он является чеченцем, ногчи его с ногчи халит бахай. Но царь вот так в исследованиях она проявляется, правда. Не нужно обвинять меня в национализме, потому что если бы если бы ситуация была бы такая, тогда бы я мог бы сказать, понимаете, что это является там соприписать яшук харвари. Ну, хидадик, ва алейкум ассалам. Başlan wishing zirpa thayyis wabahum khan. والله بالله حاجة حفمي محمد حوي سو حفمي أرزلي بو يسروا شهرواني брат, شهرواني. والله بالله تالله سون حو жизни гинуя أنا دل داسا خان قاتشي على أول شوا. вообще غوش قياتيت عن متى سيدة реагайновать. Хоп, где-то в ноябре, в октябре, в первый раз он мичагин, он совочивали. Да, ويش 2021 год я өзін он çok soğuş, духамуат өзін. Где-то ноябрь, октябрь, بري صوت эфире. Да, примерно, и ханерка. هنا هذا حقوق شونا صون هاي ترى ده كذا يتصديبه هر الدول بزون شكيج أبيسنتني حصوتش إفيري هينت موار إفيري وار بيقي حصون ويش واتسأل هر تانتك صون ساهر Башлан, сам алитан хай. Объясняйте, с какого перепуга кому-то что-то надо объяснять? Борденш, делдиш алит, саши даш. ويجري شوحان حلقة أبراودوت ديشتو شوحان هو أبيسنات ديشتو مزقيتسا. Оправдываться дердаться. Наха, инс кибол простой нахбуй, царна скрывать дешдуй хинса историю со направлением. Сохал направление цаха это. Сунцауа сюектана инстаграму хой свой суртявал видео на запрет хаяти. Я смотрю, почему запрещает. Вполне возможно, Ладуа, тебе дали новую стадию.
вполне возможно, что вы взяли без разрешения UFC видеоматериал. То есть ты в наушниках с этой дребеденью. Они говорят, что я тебя взял с UFC видео. Это осмубах. Из-за этого запрещено. Ты, оказывается, еще и в UFC работаешь. Я не знаю. Мы не просим оправдываться. Я говорю только об одном. بسلام بسلام دشي وردلا حاجة قطوحة ويحوش يوتيوب شعبه قطوحة بو يجري بدون سامر دوس سو المشكي تاني دونا إشتسان سلطان سن أس إفريج Sober dela. سلطان سن Sober تو جو Muhammed, sober dela. Ibrahim, Antro. Ibrahim, Antro. Чуауи. Башлам.39 лайв YouTube чур. Висхла, Ibrahim, sober dela, Muhammed. Вам не объяснил Бах нам, почему у него стало резко подгорать и почему он начал подчищать свой YouTube канал. Что ты там подчистил, Ибрahim? С этим я могу поговорить, с этим вопросом. Это одно дело. Та проблема. Но если дать, он просто-напросто, и Ибрахим Шедахаря никогда в жизни Сунайта лишний раз бел хала ибн стагуат, не то, что структура Бога. Всю жизнь Сунха Алхильча Европе, Бог бяш бас, ашу, Тандейц бал бас, истории хайвашу, историю. Как он попросил разрешения. Те, которые сейчас в Ютубе, трансляция, ладуш почан хазита бас. Выжри, Валлахи, Биллахи, Талахи. Оправдываться дешват. Просто простой нахбусик, директ чубахки, все катер баслам, ари вожи. Видео, серч, секанал штир хаят моюш. Само кайла флешки, я даяхатин маяти. Кварт больше стеган хат мадиез. И шадик с разной, с любой социальной сетью. У меня была привычка везде регистрироваться, с пикапек ставить. Я это все наоборот таки показывал, и это было раньше. Но истории его их инсуичек. Если у вас есть ко мне по истории вопрос, ой, истории, литературы, смысла, чуян, ислам, я могу вам ответить. Но садихду это сегодня последний раз. إنا واسطة يتونا حق لك سيوك مديتيش سوشير حق يشتو سب إنو شير حياتيش بسلام Лично dans WhatsApp, tu as يوش لично جينا اتشات نقع dans يوتيوب ستريم بولا هم يازر دوتك يوش ويشوي بيع موخشن تصود عبوخ سونم شون بقلك هلاقي سو تحتوى لكودو خايشن بشلامي страница чуква сардахт со целом каким тут боком вообще башлам зато дилоран ура эштижо и санкциш нахам башсетса аларсо со хожо госан чоцетса алосо петя Нарнийцы заказали именно, чтобы совитить. Это факт.
Леша, это факт. Я же вижу, как они свой чат там модерируют. Это 100%, брат. Окчуак и брат мало. Окчуак брат боштега сразу обозначает, что ты единомышленник. Брат, значит, два окчуак. Все, да, сосед Лулупа. Пошла. Раньше каждый городской сумасшедший, когда говорил, что солнце это лампочка, там соседи максимум смеялись. Сейчас WhatsApp, Instagram, и они там это говорят, им каждому надо доказать, что солнце это солнце, а не лампочка. И духовых, да, что каждому надо обязательно сейчас доказать, что это бред у него. Тердал, мабиха, бол, это факт того, что ты хорошо работаешь. Если ты плохо работал бы. Просто самое интересное, которые полевой материал, карты старые. И со мной многие ребята работают в Европе, аж был ночи, был тига библиотек, все халюр. Вагач одик материалы, ошту, шуй, балбир, был просто масухайна это цаху. Мамаша мог шоч, сад семейный проблем шошху, мадардич, ахчанс проблем шошху, масухум цанисло. Цундер сразу вайн мамахтар цадаловик, но Selona, sen kanāla čā komentāriši būlā. Cer es gribētu jošo vai sultān dom pankīs ir jēlā dom več ono darisone. Bain šie tercer dēl doš el šie čēk dom žalieš sanhum šīti tercer. Хотя
Эдвиш политзаключенный был. Он был хайон, а не он был хайон. Прежде чем حاول الشين حاول شيء كان بيحكي بالبيسبول المفيد رسول يجد على فوتبول سمون وين هو مشتوش كنت أصدق يسوي درب داتش شو عنده ما يسوي كتير. У меня общее правило было в Инстаграме. ويقام ويقرهم وين يقيدوا إذا глазам бусо противнику эцумон. Шел дала хау просто хаттал последний раз, чтобы мы как бы на эту тему говорили, а сам эду сюк хатча гергерстаг юртерстаг шич мягче савас. Зам халюен бадыгдич. Дукабеш будет бел экономически лечение будет, оли кидег будет, оли давид хилметтик шу и проблем юха из-за решить езиха бадык бахал ездам, ладык шу не сатую сарду, но со противник он это сумана хазнея санчо. Я единственное из сундет ас идущих на мо что я витацала нежелательно хет شيت أحبط شرميك شبيعش ولا جرجس نا قيش أنا خاخو ش زودر شيء دود شيء زوجن شيء تعولي وشيء تجرجس تج وش سخولة أخ عدت شيرات وديت مثلا تربو ويبال بوي وين problem خيت إذا بدك بخديس problem شو شم أرح دعبانش إردو دعبانش تعطي الفيديو رولك اجتماعي عشان تصحيح أصوبنا وقد سرع ده قد تعطيش جين دو أسنا قديش اشتى موكش بولش بولناخ هم ليلنا بانا قيلخ باني تباني بوش دو شوندو تاق هم بدك ديس لا اتهم من حقها اتشرنا كوزا وش متك يقوى تيجا شواح دقون خايبو هم سخلت ناس إردات هم حقيقة خروق أصوبه هم سخلت تربع عنده شيء شو بيحكين خل شو بيحكين يحضر ياش قوم سيلة دغاش ну к сожалению две вот этой войны очень сильно сократило наше мужское население. Многие лишились кормильцев, многие лишились царства. Халу ситуацию это этическая норма, я считаю, что непосредственно культурное воспитание имеет огромное значение. И вот этот паблик, как раз мой паблик, который я сейчас веду, он и все, кто здесь выступает, я уверен, и ты, и все остальные, мы как раз такие противники и говорим, что этого делать не стоит, и нельзя этого допускать. Мы порицаем это дело, и это неправильно. И плюс ко всему нету никакого будущего у таких семей. Почему? Потому что домой они не приедут, само собой, никогда в жизни. Даже Яня, Эбер, Иштқич, Басахкедек, это на всю жизнь. Но чуть-чуть, чат-чат доли. Хунд альча, ну, حاولن رول عجر نخشي وقالش تعمل دير واسبي نخشي تشندا ويقوي мы не евреи, мы нохчи, у нас по отцовской стороне. Поэтому не обрекайте детей на страдания, не обрекайте себя на страдания. Шейх Оман дукка он хуайхальч зудри биеш бал лучше ши я лучше дукка он хуайбу шейчар башни исхиецу. И на будущее нам желательно, конечно же, говорить больше об истории, о культуре и все остальное. Я понимаю, что это входит в разряд культуры, но все-таки мы не забывайте, что это средство массовой информации. Есть разряд людей, которых мы называем нарнийцы, которые сидят, и воча, и бар, значит, и что, или дала ахин ючек, допустим, случайно, царь 200 человек уж сандуется вдвое. Поэтому нежелательно на такие порицать мы должны, единичные случаи бияться, порицать мы должны. Это мое мнение. Все, как херу кадаму. Сайксен хочки пожвак делакас. Дел рейс худодик. Да, ищ случай, чем дух маяти там, 1-2 случая там, дух случай сейчас. Все равно просто яхаю, что и... Да, хату. Я знаю, это проблемная ситуация очень, и мы очень против этого. Вот. Дальше вопросы или по истории, или что, если у вас есть какие-то, задавайте вопросы. Ибраим, у нас трансляция идет по YouTube. Если есть вопросы, ты можешь сразу их
Хэз. Хэшу, Ибраим. Хэшу, если есть вопросы, ты сразу задавай. Какие есть вопросы? Я отвечу, да, а если я знаю, если не знаю, цаха душа. Başla. А, خصو خالات يازن كنيك يا يو. я хасуха глядь, я цун. Суху фят. Ибраим, ладу шо? Ибраим, хугина бара? Ибраим, ну, совершенно ты что. Ибраим, если у YouTube чувак, если трансляцию, если там есть вопросы по YouTube, сразу сюда перенаправляй, как ты это делал в Инстаграм, если хахалдается, если хаищела. Мекшдуй? Assalamu alaikum. Валикум ассалам. Başlamu da yaşlı. Hadi. Да, сам, да, что, алхамдулилlah. Taz biçiyor. А, Aslan комментарий шумш حالته حلالة مثلا материал هالشيء ده قواسات هم придумать تديزا. материал там есть, и комментарий, мой, Ибраимик, хаж аль-ирсун саха, и мой, возри, я не такой, я узнал... Тебе нужна страница сторонняя, чтобы тебе скидывали этот материал. Ты должен прикрепить к каналу эту страницу. هو خزانه Султан Яхил каналери. Чувашье канал, название Ерон, и сторонняя страница была, чтобы скидывали файлы. Ты имеешь в виду по Вот истории обратной связи Олсона. Да, вот обратная связь. Понял. Хорошо, я... Хатта, чун сангёй тарюк. Да, все понятно, все. Сделаем, да, ладно, что я просто-напросто, я умею, амин, массера, я умею просто в книгах. Дересхым. Так. Başlam. Çocuk varlar. Соук мистер если хадал это был хагим чего хасхити. Теперь я знаю, что ты в Телеграме работай, ты очень большой труд бог на башпектон очень на остров хадюзал да хая да дица хум хил цархет махет твой мин что мичерду цундел на ди что ли эвди человека душ хайбол биата на хала правдоца да диш да свой ой омен сагат шардо политики из хечмета логарировка лагли на хочет вот за истории приходим так что делаешь ты его хорошо делаешь да это бы ассаламу алейкум وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Выжри. Сам у нас по книге Бакаева точно так же я постараюсь сделать непосредственно дальше какие-то интересные моменты из нашей истории. Мы будем обязательно зачитывать их,
последнее, то, что мы читали, кавказцы и кабанцы, чувство, там очень интересный момент мы нашли про Тайп Анди, очень весомый, так сказать, то, что частично Анди, Тайп непосредственно Уайкома принадлежат Яшхалара. Так что такие материалы мы не можем упускать, я их из-за этого зачитываю время от времени. Надеюсь, вы в этом поддержите, и мы будем дальше работать в этом направлении. Если у вас есть вопросы, задавайте вопросы касаемо истории. По крайней мере. Что касается Хасухи, вы задавали вопрос. По Хасухи, да, что вопрос, но по Хасухи пока книги написано я не видел, о его деятельности. Я даже думаю, даже маловероятно, что кто-то здесь, по крайней мере, на этой территории может это сделать, если сделает под псевдонимом. Вы должны понимать, что политическая атмосфера немножко иная. Есть вещи, которые допустимы, есть вещи, которые недопустимы. Мы должны понимать. Не забывайте, что это... Я непосредственно вам рассказывал, что знаком с человеком, который последний раз мертвым видел Хасуху из Адина, вышел, он в то время работал в структуре Шенхуа, поэтому он считается последним, если я не ошибаюсь, 70-е годы, кажется, последний из последних абрейков его считают. Исторически, как историческая личность его, о его деятельности очень мало известно в плане каком, в том, что он писал, делал ли он что-либо, имеется в виду, оно влияет ли оно на историю, или оно было какое-то политическое, понимаете? То есть его до сих пор я не нашел материал, который Хасуха, якобы, который провел на территории Ауха. Ауха, Казбековский район, Юба-Хацара. То, что произошло, я не нашел подтверждения этому материалу. Устные рассказы есть об этом, что это вот произошло, что это было так. А что касается документальной или опубликованной на газете, на книге, или даже в сводках МВД, то есть документы, если они не засекречены, я пока с такими не встречался. Есть устное предание, что он это сделал. А так подтверждения нету. Башлам, от Яндекс шикчуха этим вин тасурч тамадой гамгениан счо хержа содойса. تعتقد هنس гуш керз хумаду تعدلنا там я заметил, что дневник ла язи шума исон табакча дич собыч эт ивин ал дич одитер цар штвал хавиан шт цунга дневник олиш собыч язин чо информация ербош эдитер цар. Я потом на эту фотографию смотрю, цар именно с вина цунгерсом хагулдин цикдолш информации хилхил маютсом шехил собыч аязи последний. Если есть этот материал, он должен быть в архивах МВД. МВД, НКВД. Царь рассекретить или доступ к солитариации. Вот и их проблем. И доступ елхари свободный сейчас взять, написать асиот акабах, если и язяш хули официально. В отрицательном ключе язю эль-хирдат султан. Ахиет махиет асуба. Я еще хочу сказать одну вещь. Человек, который последний раз генагуй, и он видел фотографии, якобы Хасухи, которые скинули, и хаде андол Хасухи, то абсолютно разный дубахшон. Это не тот же самый человек, который на фотографии. Вот такая вот информация. Никто об этом не говорит. Но сурти аул Хасухи, хавян аул Хасухи абсолютно разные бубахцу. Герская отметик разные бубахцу. Это что? Чтобы было понятно. Много непонятных вещей, много нужно искать. Это то же самое. Вот все закидывают про то, что Хаджи Саисанского сесть на то, что что
разакидывают фотографии, якобы это Ташу Хаджи был. Сбоку давирзин со стагу нарисованный, или с мажор стагу, но ни тот, ни другой не является автопортрета, ни профиль, ни анфас автопортрета Ташу Хаджи Сайсанского нету вообще. Не закидывайте эти фотографии и пичбушуншайн эн камалати. Нету фотографий Ташу Хаджи. Ачир Хаджи, даже Ачир Хаджи, и то, который есть там, показывает, что он там генералы, когда их собрали, там он убил там 2 генералов. Даже его фотографии нету, как таковой. Кстати, Ачир Хаджи, его потомок, который есть живой, он сейчас в Европе проживает, Гендергну, еще Тайпан. Вот по его информации, он прямой потомок Ачир Хаджи, он говорит, что Ачир Хаджи вот в этой стычке виноват, даже. Он смог уйти раненым оттуда. В советское время его семья, не знаю, насколько это правда, советское или постсоветское время, их семья очень сильно преследовалась. И многие боялись даже говорить, что Ачир Хаджи Тахенах был. А сейчас, он говорит, появилось только людей, чьи из Юшун, то ли он Норвегии, то ли Дании, я не знаю, он говорит, что сейчас модно стало говорить чаще о потомок у Олбах Ачир Хаджи. Но Цуайнаха, совет, это генерал Винчет, и то ли преследовались, то ли следили за ними, я не знаю. Но они очень сложно провели, то есть их потомки, его прямые потомки очень сложно провели свою жизнь. Такая вот ситуация. Пошла масон. Дирекцию я заминарах ответ садирасон. Ахоз ярмило. Джогол вуд джогол. Суналец. Панкися валера историк милвара Хангишвили вой. Хасу Хангишвили. Цун хайтнара, цун короче из Гергана цандаш связи вал. Цу бог из пленитвина бог о Шамилу Канто. Ну и там есть еще события, короче, из Элиртак. Цачар Шамилу Вина, вот из статистики Алвину, Хайн Хабора ответ. Я типа давно этот вопрос задавал. Я не сказал. Единственное, что про Джокола известно, как он перебрался, как он противостоял. Вне всякого сомнения, майстуай, цуши гергернахала, дукабеш там шичуа мягчуай Джокола. Юртар хала. Да, Юртар и майстуай. Все, кто есть, но он противостоял тем нападениям, которые и они, и панкийские, то есть и Омала Айльнак Иу, а Дуй Сиса, Дуй Хайльна Юрт. Омала Дуй Шиуртутика, первые главные основатели сел в Панкисе. Единственное, что они противостояли, чтобы нападения не происходили через Панкиси, вот это информация, это есть. А вот именно его автобиографическая информация, у меня, к сожалению, ее нету. Меча вин, вы Шамилу вин, ват, Ацканту вин, ват, 100%, да? Нет, не от Джокола. Про Губаша, да, но про Джокола, вина, уж я Цинканту вина, уж такой информации не было. По крайней мере, Сами киронцо свайн, вичвелонцо, элам элронцо. Мухаммад Шапи вартуни, изя вартуни кази гайз Мухаммад вартуни, цацешурсун. Кази Магомед варе, потом, вот, цо вина ал, короче. Что это? Он бодик дисла. Если бы это было бы, оно должно было сохраниться хотя бы в преданиях наших. Хасус цовина бахи бай. От Шамилу Кантуи, да, вот цо, короче. Шару кайка вина кварт бейканал. Из юботсо, что объяснить, но там есть еще шико, короче, да, по-другому тоже говорят. Версии, да, версии говорят. Я, честно сказать, этого не знаю, чего не знаю. Башлам, цацметик, цацунушкул язин, достоверно дуй даце, примерно хайн ха и точно ха, да хоть на халха, примерно за дичкулча. Тавала хон хуш дат сон ха хон дика бор, ха точно бугбол хума танахал да кандица. Да, абсолютно. Да, это лишнее, хайн цахвон цадицара. Хайн цаго дица цадичш хайн иха
Тана Еша реально дол метик. Если, тут знаешь как, Султан, если ты не можешь привести аргументацию, то есть вай далил олкы, масла деняда, далил даться адалу, и хабух баца абалу, идей тищац, потому что, во-первых, мы не современники Джокла. Джокла, они когда были? В 19 веке, а мы живем в 21 веке. Как минимум его сверстников или людей, которые жили в то время, нас нет. Конечно же, люди, которые живут в Панкисе, будут знать, возможно, какие-то передачи, возможно. Но куза война для нас в Панкисе это открылось-то только в 20 веке, Мадардич. И именно говорят, в начале 90-е годы, я первый, 90-91, Гамсахурди, когда Звят Гамсахурди, Хузак Эльвучкана. Вот в это время начали более тесное общение. У нас же не было в это время, у нас многие пробелы, поэтому если бы я знал, по крайней мере, хотя бы фрагментарно. Я знаю, как кто основатель, что он ушел с семьей. То есть то, что есть на книгах, то, что есть основание. Или полевой материал. Допустим, Аютчига – это полевой материал. Ты можешь сказать, Хасу Хангашвили сказали, что там-то, там-то, вот это произошло. Масла. Если ты так говоришь, у меня есть сабухбу, значит, при встрече, да, Хасу, что ты знаешь именно про Джокола? Это исторический персонаж там, чеченского народа. Поэтому спросить Бухылбез, а так от себя историки не могут говорить, если он сам не является участником этих событий. Этого нужно. Он что еще сказал? Где-то в Шаройском районе или где-то в Шаройском казнительно. Ну, Цикшара, Шаройский район. Это входило в отчину, когда имам Шамиль был, это было место добычи. Имам Шамиль, Кантвена, я это не слыхал, конечно, Шамиль. Обычно, Исандул, хумхилля, если они говорят с точки зрения шариата, даже его судили, должно было быть записано у Газима этого Аль-Карахи, его лично писать. Он должен. У меня есть где-то записи Аль-Карахи, я посмотрю, но я очень сильно сомневаюсь, что я где-то видел. Про Губаша конкретно написано, что его четвертовали. Губаш Гухоевский, у него описано. Если описан Губаш Гухоевский, точно так же должны были описать и Джокола. Но я не видел, врать не буду. Ага, все. Ну, 54 году было, что шпанки из Табана где-то год и 8 месяцев, почти 6 шаранина, 56-й Хавиана Борис, да, и Джовал Цигар, Панкисер, обратно в Швеции, это 1800, объяснить, что нормально, да и так. У Хасу Хангашвили есть книга очень хорошая, историческая книга, но, к сожалению, у меня пока ее нету. Если будет, я надеюсь, что постараюсь ее достать и поработать над ним, конечно. Да, что хаз дуя камел дуя, что кускамица цадич, что ще бух цань аккуратно дуя, да хадин хаттер, хаз жоп луш хаз дуя, хаз собеседнику, хаз объяснять то, что цитаван гергана цань, что связи валцун цань, через WhatsApp. خاطرش интересно خاطرش تو تك داديرك الميلو تايب نش تو ميل تايب نش ير تايب فاميليا شابو قزا ير شابو объяснять то что Allah дайрез хилцун ишсан сак иштик хлар я зазой ишталдон но у него, конечно, это очень такая кладезь знаний, Хасун Духумшха, особенно он даже то, что есть и успели зафиксировать даже на видео, он про тайпы хорошо знает. У него свое мнение, в отличие от многих других. Но видишь, мы же, честно сказать, буквально до 18 года, что происходило в Панкисе, мало кто знал. Может быть, знал там, Хачруай знали, там, я не знаю, кто на границе с ними живут, какие-то дышные знали, какие-то те хильдияроевцы знали. Но мы-то здесь более глубоко, ашпеш венчан хат мацаари. И я поэтому вышел, начал встречать и Хасаник Бас, Султаник Хатиас, историк был, Османик Хатиас, Хильдияроуиза,
Цигаруи. Он учился. Вообще мне сильно понравилось то, что он закончил университет, исторический факультет грузинский. И он очень много интересных вещей рассказывает. Поэтому мы сейчас повторно в 2018 году открыли для себя Панкиси. Открыли Панкиси в каком плане, что он 99% семья Барсик, это для нас очень важно и очень значимо, конечно, знать такие вещи. Son gurji meter yazini bor u gaski met eler motsono gurji met yazini bor shorez Да, я смотрел, что эти буквально чайник это, она хавошун. Султан хавис класс, хэш хроно. Что, больше хэш султан. قطعهم ديترتو زواي صورك چتوارتن دابوغ بر إيش أو ديترتو أت جورجش يرنقش وين دوحل بات وين بايدا بو يش هيبة إيش بات على إيش بيسن بور نقشتك بوها بول وش صور چتوار دابوغ بين بات لك اشتاخز قميل شمدورتو البشلام Sultan. Kısaam değilsin Elsa. O şu var kahu değilsin bari. Все разошлись. وين دابو بيشان اسبانكيس وشيلشو вообще цанок чахавин лас бор чо хазди цирцо дабо ба ритер бо гуржи но от цабал гуржи нохчу вайн ноға бас кужуай куза хилер وين ايش бо яши мабиал что дой битен душаш бор Чё классный видео цегером там почти что 16 или 15-минутное видео, которое я закинул, там как раз-таки говорится, что частично только депортировали. То есть часть депортировали, а остальные они сказали, что это ешь грузинский кистенч, они вытащили и не дали, не позволили вывести непосредственно. Да, от YouTube чахцун тоже камел деш дук видео, что YouTube чахцун. Ще ладу ишел, что камел. Отцом дицем ча. Да, Сажи молодой Лари, можно было бы попросить его выйти в эфир, конечно, но человек, который не знаком с технологиями, тем более окстагегишник оливдать, ситуация. Да, вакуал мтахал камелец мухна. Ну да, мтахал бодыгиш есть. Уважаемые подписчики, вы можете задавать вопросы, если у вас возникает. Вам не обязательно, знаю, что это первый у нас, как говорится, блинкомом. Было чуть больше, 25 было. Но сейчас немножко начали заходить. Если у вас есть вопросы, вы можете задавать. И Султану голосовой отправить вам не обязательно. Здесь лицо показывать не нужно. Главное, культурно в рамках нашего менталитета хильчани. Вопрос по истории задавайте, и да, мы постараемся ответить, если знаем. А так я полностью в вашем распоряжении, как говорится. Салам алейкум, Сарга. Башлам. Милугара гикало ук. Цедекце йосон за революционер хилу это гикал. Да. Из асенца интернет чуаш там юшана, ну НКВДшник лук типа такого, да? Да, он был сотрудником. Именно для чеченского народа, худинцу, какую роль он унес? Ну, он возглавлял большевистскую, в основном, конечно, я глубоко его автобиографию не изучал. Я один из революционеров в советское время для каждого человека. У нас же даже ту же самую Катаяма назвали в честь японского революционера, ты знаешь, да? Кайхундин, да, цыган. В честь него назвали и назвали. Тут Мичурина есть, там Мичурин кем был, Киров поселок у нас тоже революционер. Они в честь революционеров давали, а так конкретно, чтобы
да, сделал кто-то для нас что-то, можно сказать только про Асланбека Шарипова или Майрбека Шарипова, каждому свой герой Мавейс. Цундер сделать-то, конечно, в основном, ну, можно бы, еще можно понять, Джафур Ахремьев, он тоже был, как говорится, революционер. Но они были, вот такая вот задумка была в советское время, назвать в честь них, дать название. Но сейчас это уже очень, очень сильно сейчас уже меняется название, старые заменяются на настоящие, более современных наших героев. Единственное, я думал, ты хочешь задать вопрос, там был документ, который я выложил, два документа, которые вы видели. İhuda ha. İbrahim, Antro. İhuda Ça, Ramha. يقال فورماسيون. يقال مو عزير شو يقال لقزي. والله والله. والله والله بوخ صح. Солнца Аронис, ну, видишь, оказывается. Так вот, главное, чтобы сейчас не обвинили в том, что мы в сговоре с Павлом Дуровым, что вместе работаем. Мало ли, Павел Дуров все тоже... Ва алейкум ассалам. Так вот, документов вот в этих списках, вот этот документ за Вьетнам, он, видать, был там сбор где-то введено, то ли с большевиками, то ли с кем-то. Но Веденские в то время абреки нападение сделали и перестреляли всех, кто был с ним. И там написано, Гикалу был убит. Я засомневался, поскольку я знаю, что Гикалу не был убит в Чечне. Если был бы, об этом трезвонили. В документе написано, со слов этих абреков, то ли кого-то, но в официальной версии он не был убит на территории Чечни, он где-то в другом месте его то ли расстреляли, то ли убили, что-то там такое. Ну, казните, ну-ка, да. Да, его расстреляли, но его не казнили, не наши абреки. А в этом документе, кстати, это написано русскими документами, они говорят, что те ребята, которые сделали нападение, они убили всех, кто был с Гикалу, и Гикалу был убит. Душоный документ, душоный выложите, вырезка с газеты. Ну, газета это официальный источник, исторический источник. Вот этот момент я думал, а так, хочу воин-дина, ну, как тебе? Для Советского Союза, да, он был революционером, он был бравым таким молодцом. А если ты имеешь в виду для национального, ну, для национального в то время больше всего сделал, наверное, Асланбек Шарипов. Потому что его план речи, это известный факт. Он говорил о возвращении Сунжинского района, что терских казаков отсюда нужно отправить домой, освободить. Не забывай, что Грозный, Петропавловка, Ильиновка, они входили в состав Сунжинского округа, который был создан, мы знаем, да, хотя сейчас многие говорят, что Сунжинский округ якобы на ингушских, нет. Сунжинский округ доходил до селения Петропавловка, Ильиновка, или Нохчичу Аслочунха, Чуртуай Оцунов, Эцунов, Петропавловке. Но Петропавловка, Ильиновка это по Сунжинской линии, то Сюэльжан-Цани, Диха, Сюэльжан, левая сторона Сунжа, Ехкинюш. Это еще со времен Ермолова, как говорится. Так вот с этих земель и вплоть до самого Малгобека эти все земли, кусок вот такой, он как аппендикс там выглядит, это были земли казачьего терского, Сунжинский казачий округ, Оларсона и Ерка, короче. Вот они как раз непосредственно, Асланбек Шарипов, если я не ошибаюсь, был документ, есть вырезка даже из исторического фильма, где он говорит, что эти земли всегда принадлежали нам, и что оттуда у людей, у нас и так мало земли, должны как бы уйти казаки. И вот такие выступления были у Асланбека Шарипова. Я выкладывал этот документ, но после чего, конечно, нордийцы сделали атаке на меня, сказали, что там Асланбек Шарипов якобы не выступал. На самом деле он выступал и очень был ярым сторонником того, что, хотя Майрбек Шарипов, вы знаете, да, два брата, один был на стороне революционеров, другой был на стороне, грубо говоря, белогвардейцев, но не белогвардейцев, но на стороне то ли чеченцев, нашего ополчения, как его назвать, я даже не знаю. Сейчас что ты не скажешь, сразу беру. Два брата, два разных политических взгляда. Один был за красноармейцев, другой был противником, то есть против. Ну, ищет ситуацию, он с Гикалу. Если ты, конечно, являешься ярым, там, я не знаю, любителем коммунизма, то да, он был героем.
таким же, как Мичурин, Киров, Катаяма и так далее. Башлам. Это казакиш. В каком веке хоть Волкова говорит, и Волкова говорит, и где-то, если я не ошибаюсь, 16 век начинается там. 16 век. Да, они начинают появляться у нас с этого времени. YouTube сумца Мичуруйна у вас. Раски воис, раски, короче, казачьи традиции, шам быть массу культуру мюй. Что дешка имелось, злодёна, ашико видеоцем. Этот года 2 тому назад. Азювай чур вежриш бандел даже видео качо. Шайол шалта тура ميلدو شاجر دعيستو بوش كاميلش ديش والله أسبوع عديل دعش ير أخي молодой пацан, лет под 40, что он объясняет своим, да, что из нас культуру Кавказ дa'yestу. Наоборот, коз императорский, цахам алта, коз Кавказ, чуба, или Кавказский, том был более Вайгер дол герсум даци ход цунайер сабле олице шамет. Вайгер даец мадуца, Вайгер даец мадуца, а потом. Давай я тебе объясню одну простую вещь, она является наиболее актуальной. Дело в том, что сформированы первые казачьи отряды, так называемые. Сейчас они не признают. Они были сформированы во времена Екатерины, если я не ошибаюсь, они из Астрахани. Это беглые крепостные крестьяне, которые убежали от своих там князей и тому подобное. Жили они в Астрахани. Им обещали, если вы будете воевать и прогоните оттуда варварски, вам дадут земли, вам дадут... То есть это сборная солянка, я бы сказал. Я не могу сказать обо всех. Их казаки тоже разные. Там есть донские казаки и другие. Но про наших казаков в основном они многое взяли из кавказской культуры, точно так же, как и осетины. То есть осетины тоже взяли и одежду взяли кавказскую, там, и имена взяли. То есть, по крайней мере, историки так говорят. Что касается казачества, ну, что они могли нам дать? Я, честно сказать, не знаю. Оружие у них было то же самое. Бушлат, черкеска, не ихнее. Оружие в основном самые лучшие считались наши атагинские или Вардваш, Печардяш. Порох мы сами добывали, они еще, как говорится, ваймол куаши, вайшуитахай и тонкал шарах. Порох дяшхала. У нас серебряные эти руды были. Что они могли дать нам? Я не знаю, может, какую-то особую породу лошадей есть, я не знаю, были ли терские какие-то там лошади, я не знаю. Да, конечно, они получили много свободы, они получили землю, одну из хороших земель, которая была у нас за Тереком, то есть это левая сторона Терека. Они заняли не только наши земли, они заняли землю и черкесов. То есть первая же тема, когда пошла, вот заложили крепость Моздок, и вот черкесы воспротивились, кабардинцы, там, говорится, ну, это то же самое, адыги. Они воспротивились, и вот произошла вот эта стычки, начали происходить. А это была первая кордонная линия. Ты же знаешь, наверное, я вам рассказывал, Кавказская линия, при Ермолове особенно сильно, активно они начали. Это было, ты просто не представляешь. Я закидывал эту карту, посмотрите, у нас здесь даже должно быть. Настолько близко заложены эти хутора напротив наших именно земель, именно ногчу земель, просто там миллиметра нету подряд сел хутора, чтобы мы не могли перейти через Терек и сделать какое-либо нападение или якобы там не могли продвинуться. Именно варвары, там называли они нас по-разному. И несмотря на это, все равно нападали. Тот, кто не знает, яркисте ашлочанха дойкройлер. Дохку куюч устаз, дох. Те люди, которые там, кто проживает, кто не знает, дохки вирда олшун, цацбоча вирдохшу. Он в свое время, они делали нападения, насколько люди оттуда мне рассказывают, насколько это правда. Сергер хумхайохки, теркал сихайохки, мискшнахан дайсюйокш. Цонгш болчан, рилчан, дайсюйокш. Такие нападения делали дерзкие. Но они знали, где мелководье, где какие-то проблемы.
Потом уже они поняли, что вот эту кордонную линию дальше сдерживать не вариант, несмотря на эту плотность. Они решили отобрать даже земли, которые были, начали создавать вторая кордонная линия. Первая кордонная линия – это Кизляр, Червленная, Николаевка и Моздок. Вот первая кордонная линия по Тереку. Вторая кордонная линия, старая уже Сунжи, по Сунжи начали делать. Это крепость Назрань, крепость Грозная, Петропавловка, Ильиновка и Брагуны, нижние части уже Сунжи. Борганы, Меткер, Брагуны, по Сунжи. Это была вторая, то есть они отбрасывали чеченцев, ногчи, которые проживали здесь, отбрасывали все дальше и дальше в горы, чтобы этот народ был более послушным, то есть они должны были стать крепостными. А ногчи не становились крепостными. Само собой, при продвижении все время здесь держать кого-то там из царской глубинки не хотели, использовали местных, лояльных к нему князей, Мурз, Беков, Шамхалов, Нуцалов. Вот так появились здесь вот эти разговоры, которые велись, якобы там правая сторона Аргуна принадлежала Нуцалу. Она не принадлежала. В то время чеченцы были в таком состоянии, что они не могли делать село, делали нападение. Здесь буквально, где находилась Уэрзгал Оршхыло, Петропавловке, не та, что Уэрзгал, который на Тереке, Хокахыла. Я это рассказывал, есть документы, то есть где находится старый Сунжок, Петропавловке. Здесь были терские казаки. Когда пришел сюда этот Нуцал, первый, я вам рассказывал об этом, это документ, это не мои слова. Есть документ. Он пришел сюда, увидел плиту, на которой было написано Чачантала, якобы было написано. Это, если я не ошибаюсь, это где современный Аргун. Вот в этой области он увидел поляну, якобы он там где-то охотился или не охотился. Я, правда, очень сильно сомневаюсь, но факт о том, что я так понимаю, что он по Аргуну поднялся. И здесь говорится о чем? Он увидел эту надпись, что там их побили и убили несколько из них, которые были вместе с этим князь Нуцал Айдамиров или был, я точно не помню. Айдамиров, кажется, да. Но кто-то из аварских там Нуцалов, они говорят. Побили, и он оттуда, побил их кто? Не чеченцы побили их, а побили их терские казаки, говорят. Оттуда они убежали. Убежали в Эндари. Эндари или нынешний Хасавюрт, где находился. Там ему рассказали, что эти земли принадлежат падишаху, царю, который находится, там записано как падишах. И он сказал, что их главная ставка находится где Кизляр. Он уехал, вот этот наказанный, побитый, имеется в виду убитый, там его придворно убитый, уехал под Кизляр, жил там 1 год и написал челобитную русскому царю. Это челобитное тоже есть в документах, вы тоже можете посмотреть. Великий падишах, я такой-то, такой-то, готов служить вам, то просим вам отдать эти земли в мое подчинение всем, кто там находится. Понимаешь, о чем я говорю? То есть он получил разрешение от царя, чтобы его терские казаки, которые проживали там, не нападали, и чтобы они были владетелями этих земель. Не по наследству, не потому, что они их были всегда. Нет, он говорит, мы просим там, дайте разрешение, чтобы эти земли были, мы вам будем, как говорится, лояльны вам. И после этого они уже поднимаются там и рассказывают, что в то время селение Чечен-Аул было маленьким из-за своей слабости, то есть ногчик эсгбарбах, уахцабох хитар, с гор не давали спускаться, их начинали бить, убивать, они уходили обратно в горы, силы были слабые. Чечен-Аул был малый, заселен, эсгнахбар. И в то время они говорят, это уже, когда я про Турловых читал, наткнулся на этот документ, они говорят, в то время платили определенную за то, что используют там на этих землях, то, что они используют для пастбища и так далее, землю используют, они платили небольшой налог бахца в этом документе. После этого, когда чеченцы начали спускаться и укрепляться,
размножаться, чеченцы перестали платить какой-либо налог и уже оттуда прогнали сюлей. Понимаете? Они поднялись уже вверх, ушли в сторону той же самой Петропавловки. Всегда было. После этого, ну, в дальнейшем я уже рассказывал, потихоньку начали. Я почему рассказываю вот эту всю систему? Да дело в том, что все, кто был лоялен царской России в то время, в эти годы, в 19 веке, они получали земельные наделы. Будь то черкесские, кабардинские беки, будь то шамхалы кумыкские, потому что они тоже имели определенную часть земель. Почему? Потому что они были лояльными царской России. Не были бы лояльными, они бы не смогли бы сопротивляться царской России. Но там есть определенные моменты, я не хочу сейчас немножко это затрагивать, а сам объясню сразу, это то, что опять скажут, что я там нацики и так далее и тому подобное. Но дело не в этом, не сокирил им дачу. Просто за ними всегда была сильная рука царская. Конечно, я не могу сказать однозначно, что они время от времени, когда уже бунтовать народ начал, что они не возглавляли этот бунт, что они не воевали против царской России. Я не могу сказать. Частично, да, они поднимали бунт. Почему? Потому что во время шейха Мансура, когда возглавлял шейх Мансур восстание, за ним были огромное количество кумыков были, лезгины были, небольшая часть аварцев были, то есть табасаранцы, ну все, кто включая от Дербента, вот эти малые народы, многочисленного там, дагестанского, там много народов, были в армии, ну в этой армии, так сказать, в этой революции, в кавычках, сразу говорю, революция это более поздний период. При первом имаме шейх Мансуре они все были на стороне его. Чеченцы были. Говорят, что небольшое количество было и осетин. Не знаю, насколько это, но небольшое количество было при шейх Мансуре на его стороне. Потому что у него была освободительная, у него не было национальная война, не было. Он не занимался только вот чисто чеченской, как многие могут подумать. У него было национально-освободительное движение, как и некоторые ученые указывают это. Ну, другие, царская Россия его называла уже пророком, уже мессией, что он бунтует народ, не дает им полностью подчиниться царской России, и один из самых больших врагов был. Он ринулся дальше, начиная с востока, пару у него нормальных было нападений, потом он большое проиграл в Кизляре, но из-за того, что армия была более не сосредоточена, не имела, как говорится, подчиняться не умели, там одни выполняли указания не так, как стоило, грубо если сказать. Он уходит, заметьте, доказательства и подтверждение документов есть. 20-тысячной армией называйте или добровольцами, 20-тысячной армией он движется на запад, к нашим соседям, братьям, адыгейцам, и там до конца, пока он не попадет в плен, ведет восстание в Анапе, он попадает в плен, и жизнь заканчивается его в Шлиссельбургской крепости. То ли он умер, историки официально говорят, что он скоропостижно умер от туберкулеза. Ну, есть версия, что его там закололи, но тут уже Аллаху алям, я не могу сказать. Но официальная версия говорит, что он заболел и умер. Вот такая вот ситуация. Я почему говорю, в то время, это уже конец 18 века при шейх Мансуре, они непосредственно были уже как, получается, были на стороне шейха Мансура, первого имама Кавказа. Даже не забывайте, даже те, как описывают российские историки, даже те беки, которые не любили шейха Мансура, боялись выступать против него на стороне царской России. Почему? Потому что народ простой, адыги, черкесы, были все на стороне в основном. И нагайцы, и адыги были на стороне шейха Мансура. Поэтому они были автоматически тоже были на стороне шейха Мансура. Вот такая вот ситуация была. Но дальше, даже в это время, вы знаете, да, письмо шейха Мансура к Нуцалу Аварскому, он сказал, что он не будет воевать, что это слишком сильная империя, ты хочешь погубить там мой народ, и отказался от того, чтобы вступить в добровольческую армию первого имама Кавказа шейха Мансура. Но, несмотря на это, стоит отдать должное. Нельзя говорить, что
по указанию Нуцала никакие аварцы нет. Определенное количество аварцев было на стороне шейха Мансура все равно. Не все там слушались этого Нуцала. Честно вам скажу, по документам 1833 года, где перепись, и я вам зачитывал вам в эфире, это документ есть, никакой не секрет, они говорят, что по сути Нуцал имел номинальное якобы такое, как бы княжеский род, там, уважение, а власти как таковой он под собой не имел. Ну, по крайней мере, так говорят документы. Я не могу сказать, что это однозначно так, но российские документы говорят так. Может быть, это неправда, может быть, правда. Я не утверждаю это, но факт остается фактом. Что-то я много начал говорить, походу вам это немножко заскучает. Нормально, да, ответ. Тonder видео что, да? Это казать, что Дин Камел, والله сайт тецвал, аху мудит шай культур казах. Ты не удивляйся, казаки очень в свое время они имели очень сильную власть. Они очень дерзко рассказывают. Там есть казаки, молодые казаки, которые до сих пор живущие, сейчас я тебе скажу, на Ставрополе в этой части, ну, не близко к нам. Они говорят, что Грозно это их город, это полностью принадлежит им, и что это ничего чеченского там нету. Они называют почти что все селения, все вот это Петропавловка, Ильиновка, само собой, правый, левый берег Терека. Они говорят, что это все терское, их казачество. Ну, когда-то она была Терской областью, может быть, поэтому, но с одной точки зрения, если говорить, что определенный период времени они там были хозяевами, да. Но извини, кумыки тоже говорят, что они чуть ли не до Назрани, там определенный кусок земли, они говорят, это кумыкские земли. Нуцалы там говорят по правую сторону Аргуна, что это все аварские земли. Поэтому я не удивлюсь, что и терские казаки то же самое могут говорить. Ну, свято место пусто не бывает, каждый имеет право говорить, но однако документально автохтонами этих земель, хозяевами этих земель, вплоть до левой стороны Терека был Нохчий народ. И, то, что были и остаются, Алам Башлам. А? Были и остаются, и останутся. Да, я надеюсь, если какие-то шакалы не будут, опять же, делить нас на хороших и плохих Нохчий, ну, мы, к сожалению, сейчас делается все, чтобы мы не были едины. Очень сильно делается. Снова я хочу, чтобы подписчики слышали. Я не утверждаю, я говорю по некоторым документам. Возможно, это так, возможно, это не так. Но документы или ссылки исторические на это есть. Поэтому прошу не путать. Кому-то нравится трактовка, кому-то нет. Ну, Ибраим, Султан. Ибраим, если вдруг YouTube-канал мы ведем трансляцию, если в YouTube будут вопросы, ты сразу вклинивайся и задавай с YouTube, потому что здесь сейчас пока еще люди не привыкли, и многих людей, к сожалению, здесь еще нету небольшое количество, хотя Султан Хала, если Башлам, там что дикту واحد يرزام يرتقاش زام массовая информация هم بناخن دادوز ناخ يرح او интернет что сам был начарен объяснять тешинц селансу архивное управление варван цацом интересовать вахан чабл архивное управление ча перут он балеша болбешер бот ёксагла то бог это дабух бали шикер халх غاسك شو بيركي لامن شلون متك شتعمليات سيتسر والله ما بوتسو كرنداش اتخانتا كرنداش تان يازينير بوتسون каждый хусам чавал бёшсак зутсак мел дахни дуце мел лах дуце милош бу та язин идер бо что чоди цисото юхсегерилца информация или расун сугисайн что эта информация, цакар ёшен бог танна, даже Ставрополя,
إذ أرخيون أوبرولين بوتشارة داشين خزوين تعدل همش دو بوخ تسار تساقويت بوخ ديا تشارقويت بوخ تعد وايخلات صندوي سيقدا قيل دني تساقويت شيء Ну, видишь, همش داتس Султан, أتخمنا دوي هون قيل دو تابوغ بولدير قيل ديش ما دوي تساري да, هم я честно сказать, я думаю, что вопрос тут стоит, в моем понимании, вопрос тут стоит в том, что пытаются каким-то образом, чтобы вот эти моменты, чем больше их будут всплывать, чем больше об этом будут знать, чтобы не было каких-то претензий, чтобы не было каких-то воззрений. Когда человек все время или народ все время в оскорбительном режиме, понимаешь, его оскорбить, обвинить в любых, чтобы не было проще. Ты понимаешь, когда ты начинаешь говорить по Уховскому району, тебя проклинают и говорят, вы были предателями народа, поэтому вас великий Сталин депортировал. Есть определенное количество людей, которые это говорят. Валлахи, есть там эти люди, они носят их футболки и поддерживают. До сих пор ты говоришь, что это не подтвержденный факт, что там я вот выложил на 23-м, выложил определенное количество людей, сколько было бандитов. Вся официалка есть. Уже в современной России уже сказали, уже открыли архив. Никакого белого коня не дарили, никакую золотую сбрую не дарили. Но есть люди, которые утверждают это, до сих пор есть, и которые верят в это. Понимаешь, когда человек вечно ему говорит, что вот ты бандит, ты бандит, ты бандит, и оно откладывается на подсознание этого народа. Ему, да мне пофигу уже, я и так бандит. Они Вот не верят это, этому, вот, Башлам. вот Они просто это. оправдать дарят. Да, нет, я почему говорю тебе? Я же разговаривал с многими там разные кружки военные, там, я и в многих группах российских был, там военный, где он оправдывает, и первую войну есть, которые оправдывают. Я говорю новейшие истории, хотя я не люблю об этом говорить, но они оправдывают. Хотя этот Пинчуга Ельцин, прекрасно он знал, что можно было обойтись без войны. И это сегодня говорят многие историки, источники, которым можно было избежать этой войны. Многие моменты после выборов. И сегодня, когда ты начинаешь, поднимаешь эти документы, я наткнулся на документ, где наши партийные члены партии там были против того, чтобы разрушили СССР. 90% были против разрушения СССР. Но после разрушения СССР, раз их не послушали, они, когда обещали всем свободу, они воспользовались, и все равно, в конце концов, оказались виновными они. Хотя с такими же претензиями был и Татарстан, грубо говоря. Татарстан согласился, здесь нужно было, неграмотные политтехнологи решили, сказали, что за 2 часа все решится, и вот это по нарастающей ушло. Я это к чему сейчас рассказываю? Если все время людям говорить, что они плохие, они реально, это вам могут объяснить любые психологи, идеологи, они могут стать плохими. И народ реально может пойти по этой, по крайней мере, большинство из этих людей может пойти по наклону. То есть имеется в виду, да, уже я сталкивался. Ой, и что вохушь, давайте раз до часа дубахи, давай лучше хилер воля дубош нахуй. И вы это прекрасно знаете. То же самое. 20 лет, пока шли вот эти 2 войны на нашей территории, все время по истории вдалбливали, вы во всем виноваты, вы во всем, весь народ виноват, там, от 10 до 60, этот виноват, тот виноват, то в одном, то в другом. Люди уже, я учился, я был студентом, я знаю, когда мы выезжали в другие регионы на Олимпиады, я-то, понятное дело, такой всегда наглый был, я-то мог высказаться. Мне никогда не говорили, ты там чеченец такой или там 3-е, 10-е. Но многие просто-напросто из лор, потому что везде нас во всем обвиняли. Особенно в нулевых годах, любой гурт могальна сразу ног чеченцы точно. Башлам, Хаджа, примерно бонус, примерно так, что любой метод омхуча цер культура, цер традиционно долхом дуй, примерно томатсан связан халдиш мадати дуй, цер история халдиш дуй. Так, Султан, это зависит от политической пропаганды. То есть как преподнесут тебя. Понимаешь? Такого, то, что вот ты говоришь, то есть культуру этих людей, войну этих нет. Люди, если пачкают, то пачкают все. Там не будет. Если ты не хочешь, чтобы это было, Султан,
то ты должен сделать культурную революцию. Культурная революция, мы об этом говорили. Если ты хочешь говорить о культурной революции нашу, мы должны себя показывать лучшими в литературе, лучшими в нашей литературе. Я не про другое говорю. Расул Гамзатов, примерно у нас, примерно Расул Гамзатов, известный, да? Наш Махмуд Асимбаев. Если бы таких, как Махмуд Асимбаев, был в литературе, я не знаю, в химии, в биологии, нобелевские лауреаты, чем больше наших людей было бы, интеллигенции было бы во всем мире, в разных направлениях, конечно же, любой народ противится начинать с такими людьми и войну, и все что угодно. Почему? Потому что люди, сталкивающиеся с этим, скажут: подождите, но там есть мировое именем вот этот человек, с мировым именем вот этот человек, с мировым именем вот этот человек. Это как наш Буайсар Сати. Если он выигрывает, он дагестанский спортсмен, ну, грубо говоря, хасавюртовский. Если он там проиграет или что-нибудь у него, вообще, я говорю, проиграет где-нибудь нам, надебоширить, подерется, он чеченец. Есть настолько отмороженные люди, настолько, даже наши. Там сейчас мне присылает один брат запись с этого, Ауха, Хасавюрта. Какая-то малолетка, школьница, ну то ли 11-10 класс, говорит: Буайсар, Буайсар чисто эхкой туда-сюда. Буайсар не эхкой. Буайсар чуантро. Залго, это наш Битербиев. Он эхкой непосредственно относится к эхкотейпу. Ну, просто ты же этому человеку... Она там, она утверждает, что эхка это отдельный народ Божий. Есть такие. Я это вот сейчас... Почему я вот это перекидываю? Дело в том, что в спорте мы показываем хорошие результаты. Но, к сожалению, мир-то весь не спортивный. И спорту мир там через 4 года на разных олимпиадах я вот смотрел несколько Султан фильмов, голливудских фильмов, и они рассказывают, что футбольная команда Терек принадлежит какому-то чеченскому боевику, он спонсирует. То есть даже футбольный клуб Терек в то время, еще до переименования, они говорят, что он принадлежит каким-то боевикам, которые спонсируют теракты. Вот настолько маразм голливудских даже фильмов. Смотря как продвигаются технологии, да и спорт со временем, как я думаю, на второй план пойдет. Он уже на втором плане. Это у нас на Кавказе он на первом плане, а в мире спорт уже на втором плане. Ну да. Так, киберспорт моя война. Но. Игры там, то да, все там. Да, я знаю, что такое киберспорт. В данный момент киберспорт, ну да, есть. Не сильно он развит, но развит, я понял. Ну, не сильно, не в нашей стране не сильно, но в других странах очень сильно развит. Ну да. دخوان سرقاتش دخيو شوين أو إجراش دخلو شوين قاتش تحيش например возьмем так скажем просто пример PUBG. Ну да. Мосо Адам Лоуш берешь Лоуш там. Вот со временем, как я думаю, спорт утратит свои эти физический спорт. Нет, это, конечно, плохо. Мы всегда уделяем огромное внимание спорту. Я тоже так думаю, что это плохо. Противники спорта. Просто я о чем говорю. Если по мне, если мы говорим о нашем народе, у нас должно быть все пропорционально. То есть, если у нас там мозговые люди, которые с головой, но посмотрите, мы вот сейчас, по сути своей, там, да, у нас пытались некоторые оперные певцы хотели пробиться, не дали там, ну то ли не получилось. Ну нет у нас второго Махмуда Асимбаева, поймите. Я вообще говорю как из культуры. Нет у нас там Расула Гамзатова или я не знаю какого-нибудь там другого там. Нет у нас другого Дудаева Мусы, который был великолепным актером. А если этих кадров у нас нету, есть только спортсмены, это очень сложно.
мир-то идет вперед все время. Да, у нас есть по этим играм спортивным, которые ты говоришь, киберспорту, ребята, которые завоевали 300 тысяч долларов, насколько я знаю, или 100 тысяч долларов они заработали. Первый меткщах. Да, есть. Опять же, это киберспорт. Опять же, это в основном стрелялки, шутеры и так далее и тому подобное. Но понимаешь ты, проблема не в этом. Проблема в том, что мы говорим об имидже народа. Имидж народа формируется благодаря чему? Во-первых, единство этого народа. А во-вторых, какие у него результаты Я есть. тебя понял, Башлан. Вот об этом речь идет. Потенциал есть у нас. Потенциал есть, огромный потенциал есть. Просто как река есть же, ему нужна просто определенная как ее там, низ давах не бахбеш потенциал. Да, я понял тебя. Уважаемые подписчики, все, кто не знает, не подумайте ничего. Да, вопрос. Я не пьяный, просто у меня такой... Аз душон все нечто. Мелли и умлил ваш вачум. Ибраим, задавай вопросы. Эмш, во-первых, насчет войны я скажу. Никогда за все время, насколько я знаю, ни одну войну чеченцы не начинали сами. Они были втянуты в провокацию, все это было. И никогда это для нас добром не заканчивалось. Исторически не заканчивалось добром. Вы меня уж простите, но, по крайней мере, я не видел ни одной войны. Или мы не были готовы к победе, или же мы просто-напросто нас дробили по кускам и разбрасывали, после чего мы начинали сидеть, разговаривать и рассказывать сказки про то, что, оказывается, каждый тейп у нас является отдельным народом. Вот это делалось, и это очень сильно вдолбилось в многие головы наших людей, но факт, что хорошего нам это ничего не дало. Если вы говорите, слушайте, сразу я хочу, я говорю про историю ту Кавказской войны, про новейшую историю Шуна Баалбацалясун. Вы прекрасно знаете Ладушбу, Муахбячбу, Кадегду. Я не про новейшую историю говорю. Я говорю непосредственно про те старые войны, которые были с тех пор. В основном, насколько я знаю, никогда, по крайней мере, мы не являлись, мы всегда были защитниками своей земли, своей территории. В основном так. Что касается имиджа, и опять же то, что пытались нас задеть, да, нас упрекали о том, что мы нападали, гоняли скот, из-за этого якобы нас наказывали. Такие моменты были. Но опять же, стоит ли табун угнанных лошадей того, чтобы наказывать весь народ? Нет, не стоит. Но когда народ вечно находится в ущемлении, имеется в виду, у тебя забирают плодородные земли, у тебя забирают огромную территорию и ставят тебя в такие условия, что просто ты не выживет твой народ. Если тебя поставили в это, и это просто необходимо, ну что ты можешь сказать? Извините, при блокадном Ленинграде люди ели людей, был каннибализм, кошек ели, собак ели. Стоит ли этих людей осуждать? Это был блокадный город. У них не было, они выживали. Вы знаете, даже с точки зрения ислама, если на грани, если я не ошибаюсь, даже харамное мясо, вот это свиньи, кажется, дозволено. Человечина я не помню, или человечина не слышал, но харам если то есть глиет собак выжить хоть до луштава. Насколько я помню это. Если есть галвал, ясни, собака, вы можете поправить, если это так. Поэтому, простите, что более так развернуто вам рассказываю по этой тематике, но я считаю, что мы всегда оборонялись, и всегда оно все равно для нас заканчивается. Мы всегда теряем или территорию, или людей. Да, Султан. Пайд бали бош, пайдам цабелова элементарно долник, нашхабал яй из халак бина элементарно хажиш вежери.
وايد أنا بيلش وايجر مص إستوري قدر هم başlam إستوري просто وايق إل يش هم ديال ديش داج نشخبل يبو بين حين نقبلش بر يي примерно بس تا интерес мою и бо балу чона и бо бин чона так наоборот вайн минус должен положение. Но до сих Султан, сейчас идет, ты не забывай, что люди есть до сих пор. Я тебе говорю о нашем народе, есть, которые говорят, и хилабацбур. Валлахи, бува и комана, настолько получилась вот эта идея уничтожения вот мягкие буи и блокбара, то, что сегодня потомки, через 200 лет, некоторые говорят, ей хилабац. Вот как у него получилось это. Да, заказчик был один, но исполнительность, что самое обидное, исполнители были наши. И дуноптык. Потому что якобы это противоречит шариатскому государству. بوسر بدنا ما بخل هاي تايبي تقوم حون تا بوسر بدنا حون تا حرم دين مداتيس это кому-то было интересно ей تعدلهم قيلا دقيقين عدادش يوخ внутренне долهم штатهم نشديتsa أتخير دول جان داتر إز دكاجي آل وادها دكازات هم تخرج предъявить هم ير إشتدو ير إشتخلدو وين ديش دوين دعدو شخوم خلدو أتش أدعش خو доказать تخرج خو تيشر مواتيسك но она это было ей это было дичь мадуис بقي дичь то كده да дичь полевой материал штатса بقي да ол дичь хоз со лично خلبوي атик тайпанаш именно первый основной Кавказ дол именно войнох чадол тайпанаш язин тер алязин долаш из даже дабарниш бахки чар дицин мадуис. Да, это не то, что Дицин, ну, один из самых сильнейших ученых царских, который не сказать, что он был прочеченский, был Берже. Он в своих трудах отмечает, что был такой котел, что там было написано 63 или 66 исконно чеченских тейпов. Если российский исследователь 19 века это пишет и доказывает, и фиксирует это, сегодня есть не академики, не ученые, но если их спросить, они самые высокие бакалавры, там, каждого второго нашего не спроси, которые говорят, не было этого, ей бацарь, ей уж бацарь, ей гардер. Ну, извините, ваши предки на протяжении 1000 лет это использовали, и этот механизм, часть нашей богатой культуры утрачен, навсегда утрачен. И сегодня, когда его начали возрождать или пытаются возродить каким-то образом, появляются опять же люди, которые начинают это критиковать. Это нам не нравится, то нам не нравится. Спроси нас, готовы ли сегодня, я не в обиду, извините меня, если сегодня спросить людей, все население наше, в Европе, везде, если спросить, готовы ли к шариатской республике, я вам даю голову на отсечение, что ровно половина скажут нет. Определенное количество просто воздержится, не доверит, определенно скажет да. Почему? Это не потому, что слабое, не слабое знание. Нет, дело в том, что вопрос-то таким форматом. Или там другой вопрос, не только шариатский. Если сегодня спросить, готовы ли мы возродить или быть СССР 2.0, ну, грубо говоря, на нашей территории, ну, такой социологический опрос, возможно, 15% или 10% могут сказать, да, мы готовы, а другие скажут, нет, не готовы. Эти будут исходить из того, что были какие-то социальные блага в Советском Союзе, а эти будут исходить из того, что в советское время это было атеистическое государство в первом периоде. Это было очень жесткое тираническое государство при Сталине, который многих людей загнал в лагерь, уничтожил, и вплоть до раскулачивания и так далее. И тому подобное. Сколько людей, столько мнений. Но стоит ли или эту сторону обвинять, или эту сторону обвинять? Исторически, если посмотреть, это намного проще. Ты можешь сказать, было такое, вам выбирать, никого не осуждать. Вот.
А если сегодняшние некоторые люди, которые хотят сделать пиар и пытаются выкладывать мои фотографии или видео, или я не знаю, что угодно, приписать мне кому угодно, суть не в этом. Если такие люди возьмутся за это, они будут выбирать или правую сторону, или левую сторону. И у них обязательно противостоящая сторона – это враги. Но не может быть один новчий, цен новчий, враг быть другому новчий. Со новчий чуа ашвол со, сун рамазотти, враг хрват. Я его в жизни не встречался с ним. И тайпан пешхову, со тайпан эшбату. Но из-за со у нас один национальный интерес. Это наш народ, это наша религия, адаты, наша территория. Почему? Рано или поздно он станет миллиардером, проживет там 50 лет, он вернется домой. Ще пешх цавору, ще банш хазвору, ще кешнеш давалит лордуцун, цунал лордуцун, техайнал лорду. То же самое Ибрахим Цуантро. Он не собирается всю жизнь там говорить хайгиту и так. Сободел. Ну, не будет говорить, что там зиговать, не будет он всю жизнь жить в Германии, понимаете? Он рано или поздно вернется домой, он ему что хочется? Когда он приедет домой, он хочет видеть свой очхой мартан, тиахмарт, он хочет видеть красивый, цветущий, чтобы он муж куда-то вложился, он хочет ее видеть ногчи галяцун, он не хочет, чтобы она там была, я не знаю, туркменская или казахская. Если ему наплевать, где жить, он, конечно, скажет, да, синец айолилась, ногчи чё. Зачем я этот YouTube ролик буду вести? Да, я лучше здесь, у меня евро есть, да чихать я хотел больше. Ну так нельзя. Ой, махца бебас, ой, жимёр ногчи чё. Да и нас не так уж много, чтобы мы разбрасывались с людьми. Поэтому я же говорю, обвинять Тавана, сообвинять Вешвала. Я вам как пример привожу. Валлахи, биллахи, талахи, я вам как пример привожу. Сун цаля, Сирии, Халили, Иордани, Индони, Мичайла, цхан нохчи чун, вухм кали цаля. Яцах вала цаля, сун, и ара вала цаля. Хунд эрча, цуца вян, нохчи зудаяли. И хуа вала, сун прибер итберан юкаха, ис нохчи онах, я ис хазарда дош мягкри, цен нохчи больше. Ще мах бир, ще кам бир хилч, сюе ку претензи шо. Ас танхайн асап ярир бохша, я ас тадинир бохшвек, и мадисба, иду асшук бохштек. Мы должны из истории извлекать, полезно извлекать. А история нам просто говорит, ищите меня, исследуйте меня, исключайте из них ошибки и делайте будущее своего народа счастливым и достойным, чтобы мы шли в авангарде не только как спортсмены или как воины, чтобы мы были в авангарде везде. Я не знаю, пускай это будут технологии даже современные, пускай это будут первые чеченские космонавты, я не знаю, суперлетчики у нас будут. Я напечатал, например, Султан, напечатал войца тайпану шукай, ногчевош. Молодой пацан, один из самых лучших вертолетчиков в России. Самый лучший. В России самый лучший. Я написал об этом. Ажал кварт сахир бол стега лех утару. Кварт бол стега и ногчевош. И деша деш сон кварматал хели. Дик дали годали ногчик оман. Шик аман. Пойден херои. Ногчу и вала. Ногчу и вала. Ногчу чуа ашвош. Козар дауган. Деша деш. Он добился этого. Я поэтому его загрузил. Но люди были, которые писали там Сундагмадо, люди были, которые восхищались им, говорили, да, это вот он охуй. Но были те, которые порицали. Говорили, вертолет, штани, вайнчу, ихтин, вайн. Но аудал халамигер мадат. То есть, если он, чтобы вы понимали, я о чем говорю, если он был бы лучшим командиром, я не знаю, как там военные звания, пилотом в натовских войсках, то мы должны о нем говорить, он сильный, или американских, я не знаю.
или в японских пускай. Тогда мы все должны говорить good. А если он в российских, так не должно быть. Мы часть Российской Федерации. И ой, тайн, ой, дикогоч, ой, кук эхитит, ой, любовник, даванча, буалхун, такниспел, ой, кам тендалитиш бахас. Газан дайган, хакоман, лия, масу коман, лия. Хай история амия, дикнигда хаза хакоман. Это سبال بات دعبان شرس بات قيت شرس بات أصوبا حميتشنا ولا بوليتيكي تيسي نخشو خل حاجة ديك خلا ميرز خل حاجة هذا جا عسان سنعويش واسع عود الخلر هدو خايشون عود الخلر واخين استقو هر دوشون دقا واش دوشون هر خل لا شور هر اشتخلش وي بيد بالور برقل и пейд иец коман цагяр чостагуй всю жизнь вирсан дагяр чостагуй соц эхо коман пейден хундедат соц 8 сантиметр латта юдер зурдатшун со не кабилер батшун со баутайрячун со кан шукан сомшхла Хасан Баиевсан, который на весь мир золото, бриллиант нашего народа. А сколько таких, как Хасан, было у нас еще здесь? Ну, Хасан один, а болтунов, которые сидят и стравливают друг против друга, много. И причем обвиняют меня, говорят, что я якобы за разоблачение лжи, что я кого-то против кого-то настраивал. Кого я настраивал? Я же сюда приглашал всех, любых. Просто я говорю, и давай поговорим про историю. Если ты говоришь про границу, давай оставим высших эшелоны политиков, если ты хочешь, к ним можешь зайти. А со мной давай поговорим про историю. Как это было исторически? Какие люди были в этом задействованы? Я же говорю нормальным, доступным языком. Я не пытаюсь юлить, я не пытаюсь оскорбить, унизить, принизить. Я говорю доступным, богатым русским языком. Не потому, что я не знаю своего рода. Да, эрхай. Ой, оргивать эн нохчу махха. Уахоуш беза, уахоуш рбуэ. Оуш бьютсашхо огбуэн, хакар бьютшбекхо огбуэ. Ой, бьютсахо ушмабати. Нюхч маттах бьютсак буэ. Уахбах беза, уахбох буэ. Халбах беза, халгук буэ. Оуш дьютш дол хумша цахук штатцой. Но я говорю на этом языке для того, чтобы и русские, и чеченцы, и индусы, и казахи, все, кто знает русский язык, знал, что мы знаем свою историю. Мы пытаемся возродиться, мы пытаемся жить мирно, мы пытаемся учиться, размножаться. Жить достойно мы пытаемся. Мы кричали, мы орали на весь мир. Эй, где вы? Не обращали внимания. Обвиняли нас во всех смертных грехах. Ладно, мы поняли, что весь мир отвернулся. Хорошо, мы согласились с этим миром и начали, грубо говоря, начали учиться в Европе, и в Малайзии, бизнесом заниматься. Нормально. То есть я говорю о нормальных людях. Снова, я не вмешиваюсь в политику, мне это не надо. Я не живу где-то там абстрактных. Но моя просьба, если ты Антон или Ваня, ты мне не рассказывай того, что не было в моей истории. Я тебе расскажу про свою историю, если ты хочешь знать. Как ты пришел, как ты ушел. Да, моменты какие-то, да, вот об этом написали, эта книга есть. Я не могу ничего сказать. Книга есть, документы есть. Что ты думаешь по этому поводу? Я выскажу свое мнение, альтернативное мнение выскажу. Если ты согласен, ты можешь согласиться. Если не согласен, ты можешь настаивать на своем. Я тебя не пытаюсь переубедить. Я приведу свой контраргумент, если он у меня есть. Но за любовь к своей родине, за патриотизм называть меня нацистом, я считаю, что это недостойно никакому человеку. Ну, я такой, что поделаешь. Я не интернационалист в таком плане и не космополит, чтобы я мог выдавать за любого человека
из-за того, что он прожил 70 лет в городе Грозном, отдавать свою девочку. Зачем? Я его отдам за такого же, как я, Нохчельга. Пускай хороший, плохой сынок чего. حال زمان هديش ولا أشز إزواج حال زمان بقى شاديتر شان يقع زود بيردو شان زود بير شان تيب يقع مجين تدولتر غلر Ну и что? شان Я زاخل тейп شنو я юртан юках моду хан. Я тейп, я юрт, я район уже гал, и вот так оно шло. Но другие государства, Марио, ну, насколько я знаю, никогда за всю историю исторических рекомендаций. إمادو وين داش بو شان داش دويندر شان دول عادت لرد ديج عادت بارئس وين لناس اتت مودو اش وين يقبو وين نخشي نق عادت لرد ديز وين قيش قامنا قمنا شتوي تاشت يقيدوق وين يقيداكش وين خيسلو تقيش شوار خيسلو وين دول عادت دوي دول دوي باشلام تندر خا ديز مسار شان ورا دوين عدوش عادت أتصن درجات ديز هون أحسن درجات أحتصدوا رسبات خلشة تنا تاهي خيريات هون أش وين إزما دو إز وين دعني كودو أش ير قدامي وايتان بول تأمنش بواجر إداداقر دو إز единство олицун хайн цихтолхом хо дуота има ду is splitting шрбон вай гум дич но сун цаам ха окташ хан сун дукум дойза историялас баанекас башлам Instagram ча дукум ла дуана нахи хват но вай баанекас вай истории хомадар аш ду багата юн инзари бух болуш не так что придумать شيء бух болуш شيء أورم болуш историю وای تونده شيء دول عادة توي لرديش وای خلق وای بقي شار يبقينا بوي حال خل بقينا خينز بلا والله ما درت دوغ دوي إنز أخ إنترنت شو دول إنز примерно إنز وای إس комментарий ладу ورقي فيديوش إتساخيش دوغ دات ديال خدر وای دوي هناش تاهي حين تكت تاهي تخلي دين دو حاورن بين بو حجارة دين دو قيقي تايبا تقوم تند لرد ديز لرد ديش قنر ديت قدر هم نش ديت يشتات شيكو يا تشوت يا إبراهيم يوتيوب شو مستقبل تاجي ما قول بلي يوتيوب شو هاوش بوي ويج يوتيوب شو خايتيش هر كيل платформе те перейти дендер баш бубатса сундер ну из дикту алхамдулиллах ничего понемножку соберемся наверное соберем уж так бой шейхаттар далахат если сайн хочу назвать плурдушун цаучун бадик дичи да он дацлай из بشلام قطعام قد الشوك وبوت صنالات تاديش خزنر صندق قزاوين خلا بوش не это научный факт есть обоснованно записано кандидатом исторических наук Хаджи Хизреев написал об этом работу, проходили через Аргунское ущелье, точнее Аргунское ущелье, объясните, Милоник, але чанты юля, Шаройский, Милоник, по Аргуну, то есть Аргунское ущелье это все, что лежит через Шатой, Итумкали, Галанчож, вот в этой области Ягюй, Халек, Ишхаду Ашмадей, Аргун. Вот все, что касается правого, левого берега, Шаройский район, Итумкалинский район, само собой, даже проходил через Майртуп. Юрт Майртуп ездил? Ездил. Вот, через Майртуп тоже проходил. То есть Майртупи по плоскостной территории. Проходил через прямо сердце, как говорится, нашей родины, вверх шелковый путь проходил. Два маршрута, говорят, по горной местности и по плоскостной. То есть это через свое современные
Грозненский, Ачхой-Мартановский, Серноводский и дальше Иштхал. Хилалыш ситуацию, поэтому... Куза Лоязин статья, хилла. что пояснил Султан, есть статья целая. Куза халла неқш болқшана та старинные хуоцер та сонныш керен метикши куза. Артефакты. Да, тоже то время, короче, шелковый путь относится Кстати, Султан, вот ты помнишь, нет, не знаю, наверное, ты тоже читал, очень многие рассказывали, что в нашем Аргунском ущелье были викинги. Якобы викинги были, доходили Аргунское. Опять же, я говорю, это шатойское направление, чтобы ты знал. Шюйте и том халючел метегюйшайк и он сючи. Так вот, шатойский кластер и тумкалинский кластер, так вот, мое глубокое убеждение заключается в том, что вот эти вещи, которые попали каким-то образом к нам в горы, в Шатойские и Тумкалинские районы, они были непосредственно оказались там благодаря вот этому шелковому пути. Я считаю, это только поэтому. Не потому, что викинги, как рассказывают некоторые, что они по Волге спустились в Каспийское море, через Каспийское море пошли по Тереку вверх, потом по Тереку распределились, перешли в Сунжу и Аргун, потом по Аргуну пошли против Аргуна, пошли в Аргунское ущелье на своих ладьях. Ну, блин, я просто-напросто не знаю. Конечно, когда я вам говорю, вы когда-нибудь видели Аргун, саму реку? Как она? Это одна из самых быстрых рек, которые есть у нас вообще на нашей территории. Ну, какая бы ладья не были, какими бы искусственными воинами не были викинги, но по этой реке плыть обратно с учетом того, что это местность горная, то есть там не бывает ветров. Там Тем более деревянный лодка, это вообще нереально, Гумдон. Да, они, когда я спорил с этим, он говорит, нет, в то время более полноводные были реки Бахцу, то есть более Докдар-Бах-Уарг. Ну, что бы это ни было, как бы это ни было, вы должны, зачем они должны спуститься по Волге на Каспий? Они могли грабить любые Каспийские берега, там богатые, с одной стороны там азиаты, с другой персы, с третьей там Дагестан. Нет, они вот пошли, завернули и пошли вот прямо в город чеченцев. Вот Башлам, заблудиться, главное. Да какой заблудиться? Там, получается, они с Каспия, смотри, Волга, Каспий, Терек, с Терека на Сунжу, Сунжи на Аргун, это там столько изгнений, да и сколько их было? Это четко. Если у них какой-то летучий голландец там не был, я не знаю. Но это же глупо. Логически это никак не подходит. Я думаю, что просто-напросто вполне возможно... Да, Ибрян. Ибрян, задавай вопрос. Щиты? Щиты ты имеешь в виду? Ибрян, если ты имеешь в виду в Средневековье, конечно, использовали щиты. Конечно, использовали. Немцы. Да, конечно, использовали, об этом написано, и немецкие ученые выкладывают. Конечно, использовали. Маленький щит, круглый щит использовали, говорят. Больших щитов я, честно, не видел. Но и у нас же не было такой прямо регулярной армии. Но оружие было одно из самых знатных, лучших оружий. И являясь народом, который настолько воинственный, что у нас не было щитов, я очень сильно сомневаюсь. Конечно, были. Они указываются, говорят, легкие круглые щиты, но сегодня многие ингуши говорят, что они только у них, но это не так. В то время не было ингушей, не было чеченцев, мы были одним народом, и у нас были одни щиты, одни копья. Ну, Башлам, и Кольчуга идти мегадат. Я думаю... Нет, подожди. Если он спросил, у нас были щиты, копья, кольчуги, разные мечи, ножи, это все было. И были не то, что шлемы были, не то, что кольчуга, шлемы были.
Это все есть, мы же их публикуем. Как можно отрицать то, что буквально еще 200 лет тому назад, опять же, не чеченские ученые, немецкие, французские, русские ученые показывают, что все это у нас было. И передовое оружие у нас тоже было, кстати. Вот я почему говорю передовое? Потому что во время войны, даже во времена имамата и шейха Мансура, они говорят, ружья чеченцев были лучше, чем царская Россия. Потому что куда царская Россия могла себе позволить один пороховой заряд, чеченцы делали 2 пороховых заряда. Более точно и повально. Они сами говорят, это опередило время, понимаете? Это говорит уже более о передовых. Кстати, Шуайб Мулла Цинтароевский, один из тех, если я не ошибаюсь, один из тех, кто изобрел тактику войны, определенное количество войн, которые, как они назывались, ползучие, или как они назывались, я сейчас, чтобы люди... И Талхик там первый тоже использовал в горных районах артиллерию на неровной местности, научил поставить эти орудия. То есть были... Башлам, я что еще слышал, ползучие что у нас... войска, или как они назывались, кажется так? Стрелы, говорят, были у нас нарезные, нарез, да и нарез, чтобы дальше летали, говорят. Я тоже из Бахача, Дич, Хезен, чтобы стрелы шли нарезы, у нас хиш, махали, обтекаемость, чтобы была бы лучше, да. Да, чтобы дальше четко было, тоже, это тоже говорю. Единственное, вот у меня многие спрашивают кражу невест и вот резкое нападение и воровство лошадей и нападение, которое было искусственными там наездниками и ворами, которые причисляют нас, обычно жаловались терские казаки и соседние народы. Так вот, есть мнение многих ученых, которые утверждают и говорят, что вот эту методику быстрого нападения на лошадях и угон скота, и воровство невесты чеченцы переняли у монгольской армии, татаро-монгольской армии. То есть это они делали именно первые, изобрели вот эту тактику. Быстро, небольшими группами быстро нападать, красть и уходить. Это, говорит, их метод был такой. И якобы чеченцы это переняли, вот эту тактику у них. С тех пор, непосредственно с 14 века, вот эта кража невесты, там, там же не как сейчас, там, руками лапать, такого не было. Бург Олицунов. Верт. Ну да, нохчемата, верт. Вертакуси кюбцахакдали. А иначе это было соизмеримо убийству. И, как говорится, быстро крали на лошадях и, как говорится, а-ля Улю ускакал, своровав невесту. Поэтому это вот считается, что буквально с 13-14 века было перенято. И это не наш традиционный метод и не наш адат. Ну, и только мы приняли, Башлам, многие кавказские народы. И многие кавказские народы, кроме нас. Я за других просто говорить не хочу. Я понял. Я в основном говорил только за наших. Ибраим, аша хауи и Башлам .39 лайв канал, если Лила Шек хауи. Пепер, Ибраим, вообще не в теме человек, но его втянули в эту тему, как говорится. Ситуация, что нужно. Основы новые, неизвестные нам. Ибраим, есть вопросы там какие-то с Ютуба, если есть? Задавай. Вот мне интересно, вот здесь Антонов некий слушает, написано Антонов. Надеюсь, Антонов, вы слушаете нас и не обижаетесь.
Если у вас есть вопросы, если вы относитесь к русскоязычному, вот тут смотрите, Тони Фикс, ну, конечно, ну, Сурхо это наш, понятно. Микоша, Антонов, Нохчмахко, понятно, Зелпа, Венигю, Резван, Султан, Венишку. Просто я вижу некоторые здесь аватарки, послушайте, ничего плохого вы не услышите, вам записывать что-либо, фиксировать не нужно. Я вообще говорю, если вы норнийцы, мы, опять же, про историю, про свое, про больное, поинтересно, я надеюсь, обсуждаем, говорим. Цадо абсолютно не мешает. Не мешает. Başlam. Başlam. قطعات المودر أتشاهد لام شاخش لام شاخ دايش متك تراس شير دوای تونا لات جو интересна тема خير هون صار اتصل جو ليلر عند مال حج متك مه ليش ما تغليت لات именно где сон смотрел. Очень интересная тема. До такой степени цацметик, что интересно и интерес. Еще угуш тадер Оно очень сильно развито у нас в Чеберлоевском, Шароевском районе, вот это террасное. Ты представь, щебенок, мелкий щебенок, подойти латнешь, например, там слой лату, сантиметр 15, больше идет щебенка. Да. Они удобрят яшхан от бежи до Кухумдации халакиш. Представь, там 2-3 километра. Не только Бежниш, Султан. Были случаи, когда спускались, когда загоняли в горы нас все больше и больше. Были случаи, когда на этих буйволах, на Бежниш-даре простой чернозем с низких нашей плоскостной территории загружали землю и в горы, чтобы эту землю после этого распределить для того, чтобы в дальнейшем могли посеять там или кукурузу, или тыкву, вот что-либо, чтобы можно было воспроизвести. Горы-то в основном у нас очень капризные горы, в плане том, что, допустим, в Чеберлоевском районе ты можешь на целый квадратный километр там увидеть одно дерево или один кустик, там не растут леса. В Шароевском районе то же самое в основном. Имеется в виду дизайн, ландшафтный такой природный дизайн, там в основном альпийские луга, то есть вот этот 10-15 сантиметров. А остальное там все плиты, каменные сплошные плиты. И Тумкалинский район, вроде бы и плодородные земли, но там просто-напросто очень острые, очень такие Галанчорский и Тумкалинский район. Они богатые деревьями, лесами такими. Самое золотое место, имеется в виду, где есть леса, плодородные земли, это, конечно же, вне всякого сомнения, это земли Ичкерии. Я не потому, что там не подумайте ничего плохого, но это были самые плодородные земли. Во-первых, там были леса, а лес для чеченцев, для Нохчи был всегда священным. Они очень хорошо умели обороняться и воевать в лесу. И это, говорится, во время Кавказской войны, можете проверить, самое любимое место для всех Нохчи это были леса. Ну, горы и леса, само собой. Битва Валерика, да. То же самое. Абсолютно верно. Везде леса, везде все это было на основании того, что для чеченского воина всегда было важно это лесное. Ну и даже, я же рассказывал вам про имама Шамиля, что даже во время имама Шамиля за вырубку дерева некоторых наказов, есть документ, если ты не мог заплатить штраф, то могли тебя повесить за это. Запрещено было срубать деревья. Настолько вот ценились, потому что каждое дерево это было оборонительное. Где попало, нельзя. Да. Где попало, нельзя было определенное вот, место. Ну, деревья, если они заболевшие или сухостой, речь не об этом имеется в виду, а именно
именно о таких. И да, сегодняшние современные все дороги, которые ведут на Видино, на Шатой, на Чхой-Мартан, все эти дороги, современные дороги, все они сделаны во время Кавказской войны. То есть этого маршрута никогда не было ранее. Это сделано в царской России. С тех пор по этой накатанной дороге уже проложена вся инфраструктура современная. И я имею в виду главные магистрали. Прошу не путать межсельские нищиячу на Сюичеш. Главные магистрали, они проложены именно непосредственно во время Кавказской войны. Иштхамаш, Тухшун. Все, Резван 95, Хатлу Шори, Дерез Масан Хил Султан. Что-то я смотрел, ты вроде включил микрофон, Резван 95, Ибрахим, есть вопросы там, что у нас? Ибрахим, есть вопросы, Ибрахим, это айбацуса. Понял, принял. Большое. Вот насчет Духара этого экипировки. Ага. Какой именно? Военной экипировки или гражданской? Не, нашей кавказской старой экипировки. Я еще раз спрашиваю, военной или же... Военной, конечно, военной. Вот многие там меня спрашивают насчет этих газырей, там, всякого там, ниже. Я объясняю им, потом, разве в то время был порох? Послушайте, я, конечно, слушал некоторых наших этнографов, они говорят, что эти газырки использовались по разному времени, по-разному. Некоторые говорят, что какие-то ценные семена, особенно те наши пилигримы, путешественники, которые уходили, привозили семена в них, чтобы новые злаки там появились на нашей территории. Разные рассказывают. Я не могу сказать однозначно про смотрите, но факт остается фактом. Есть у нас один исконно нохчи Тайп Мулкуай. О нем говорится, что письменно зарегистрировано, что с 15 века нохчи Тайп Мулкуай добывали порох. Свой порох, настоящий хороший порох. Тайп Мулкуай. Если не ошибаюсь, 15-16 век. И не забывай, когда появились остальное. То есть порох был уже в то время. Как бы добывался с 15-16. Это я знаю. Но факт, я имею в виду, что я не могу сказать однозначно газырки. И являются ли они нашими, сказать тебе тоже не могу. Очень напутано, очень. Мы не знаем до сих пор, от кого бурка. Некоторые говорят, что это черкеска. Даже танец этот якобы лезгинка. Каждый к себе... Лезгины говорят, что это их от своего народа. Черкеска, там, допустим, черкесы говорят, что это от них появилось. Но послушайте, во-первых, мы должны учитывать все моменты. Я не отрицаю, что это там черкесские, нет. Но проблема в том, что мы должны всегда наблюдать экспансию и культурное развитие, продвижение царской России, как происходило. Само собой, оно происходило с запада на восток. То есть первые с запада самые огромные территории были за кем? За нашими братьями-адыгами, черкесами. И если они увидели первую, вот, допустим, эту бурку, я не знаю, башлыт, или как это называется, название, башлат, название. Башлыт. Да. Вот. И я не могу сказать однозначно, что не от него. Конечно же, у путешественники, любой, кто сталкивался с чем-то первым, вот посмотрите, допустим, мы себе, когда говорим викинги, всегда представляем рыжие бороды, шлемы с рогами, как будто только бы это делали только викинги. Но это не так. Между прочим, не только викинги носили такие шлемы. Почти у всех был. В Средневековье многие делали такие вещи, понимаете? Поэтому я не могу ни в коем случае, конечно же, говорить или утверждать, что это вот только было у нас, что это только было у них. С первым с кем столкнулись.
Ты неправильно понял мой вопрос. Речь не о тебе идет. А. Речь идет о том, что... Некоторые говорят, знаешь как, Башлам, в этих газелях хранили бумагу с записью, где он живет. Но это тоже не факт. Это более поздний период. Во-первых, газельки появились раньше, да. А бумага как таковой появилась позже намного. А где факт? Я так думаю, знаешь, Башлам, когда совместное с другими национальностями, имеется в виду с другими народами, войны были, вот в то время, наверное, это было. Туда бумагу клали со своим именем, месторождением там. Ну, смотри, я об этом слышал во время первой чеченской кампании, что у каждого там якобы нашего боевика был патрон, один патрон, в котором вытаскивали порох, наконечник, туда ложили, откуда он, если вдруг он обгорит или умрет, чтобы тот, кто нашел в этот патрон, в этом патроне там якобы был адрес, откуда он, с какого села. Это я еще в то время слышал. Я не знаю, насколько это достоверно. Брали ли этот метод, взяли ли они с тех пор или не с тех пор. Но я слышал это. Подтвердить я не могу и отрицать. И опровергнуть тоже варианты. Да, так. ну как факт, как видишь, это должно быть подтверждение. Если я не видел, ну допустим, я знаю, почему во время Кавказской войны, когда попадали в плен, брали головной убор и сжимали его в руках. Об этом есть информация. Почему? Потому что особенно те, которые были воинами. Оказывается, это многие, может быть, и не знают, на карты или место дислокации разведчики обычно использовали сухой большой кленовый лист, рисовали карту на нем. Ну, чем-то, видать, не чернилом, а чем-то таким, что рисуют. Дело в том, что на сухом кленовом листе они рисовали место дислокации и, само собой, после нападения, чтобы делать крепость. Дело в том, что этот сухой лист они ложили, вот сейчас, как у Ибраима, вы видите кепку, но только не кепка, а шапку, они вкладывали ее с внутренней стороны в головной убор. Сухой лист. И когда они попадали в плен или их окружали, они брали шапку и сжимали ее. Зачем? Затем, что когда сухой лист сжимает, что происходит с ним? Этот смоет. Абсолютно верно. Он разрушается, и невозможно его восстановить. Вот почему, для чего это делалось. Вот это исторический факт. Вот это вот реально подтвержденный, вот как говорится, факт. Это я могу сказать. А вот то, что касается газырек, что там была бумага, что там было написано, ну, во-первых, это отпадает. Почему? Я тебе слабость этого довода объясню тебе. Почему, Эли? Дело в том, что мы, опять же, мы говорим о Кавказской войне. Здесь все рядом. Ему в газетку писать бумагу, если он воюет у себя дома, нету смысла. Если бы он поехал в фашистскую Германию воевать и сделал это, я мог бы понять это. Где-то умер, чтобы его нашли. А здесь он у себя дома. Зачем ему это делать? Ну, факт в том, что из какого села имеется в виду. Или... Я думаю, честно... Слабый аргумент. Правильно говоришь. От кого-то взяли этот духар, или же от кого-то взяли эту шапку, там, то, да, все там. Нет, то, что мы взяли, позаимствовали что-то. Ну да, позаимствовали. У кого-то шапку или что-либо другое, я очень сильно сомневаюсь в этом. Но опять же, кто первый, допустим, во время фиксации, самая большая проблема нашего народа заключалась в чем? Мы не любим писать, мы не любим фиксировать, мы не любим записывать. У нас все устно. Вот я с тобой разговаривал, высказался, все забыл. А люди писания, как их называют, они всегда все записывают.
Правда, неправда, неважно, но им записать это лучше. И тот, кто записывает, через 100 лет эта бумага сохранится. Само собой, как появилось название Как чеченцы. современники в свое время Да, как прирусили. записывали там чеченцы, появилось название. Там мы сегодня, самое первое название, когда было застолблено это название чеченцы, мы узнаем откуда. По источникам. А кто источников записал? Мы берем географию 7 века, где написано в Чиматьяне. Мы берем документ этого Данаури, Грузия, который в 1310 году написал Нохчи. Вот откуда мы знаем. Если бы с тех пор мы бы фиксировали это все, записывали это все, у нас бы сохранилась бы и своя письменность сохранилась бы, и свой документ. А мы сегодня трактуем чужие документы. И мало того, если я это рассказываю, мне начинают упрекать, кафир, штая, зинду и бодать, и шадик. Но извините, я не виноват, что кроме кафиров вокруг везде кафиры были, и они записали. Башлам, знаешь, как я думаю, они не хотят некоторые видеть правду. Просто им этого не надо, Башлам. Я не знаю. Но я записываю, я сегодня передаю, но несмотря на это, получается, люди, видишь... Я знаю. Сегодня же есть люди, которые говорят тем, чем я занимаюсь, грубо говоря, назвать проще его нацизмом или национализмом, или шовинизмом, фашизмом. И для чего это опять же делается? Кому это мешает? Кому? Кому мешает наша история? Кому мешает наши адаты, культура, география? Кому это мешает? Безродным мешает. 12 тысяч человек собираются, 13-20 тысяч собираются, обсуждают мою жизнь. Не обсуждай мою жизнь. Подожди, мой блог не про мою жизнь. Мой блог про историю нашего народа. Знаешь, кому мешает, Башлам? Если они, я вообще говорю, если они будут писать историю, валлахи, биллахи, таллахи, достоверную, хорошую нашу историю, содацевала, любой эфир, чурар канал, да я, содацевала, состав борщи вас. Но, к сожалению, сейчас дяш бацюш, кьечер дайт лук бац, амма цура билин, питан дуэлин, но ам халак халит лук шамбуш. Я это... Безродный будешь, безродный. Безродный будешь. Ишмал, пускай. Не, иштали, ал. Например, Танлер Штина, алчи нисто вумдаса, харм садится бегал. Изам, но это уже, как говорится, у нас в этой ситуации каждый себе хозяин, каждый слово. У нас, к сожалению, есть такие люди, я тебе скажу честно, есть такие люди, которые, если ты не дашь ответ таким же образом, как они, тебя считают слабаком. Тебя считают проигравшим. Тебя считают... Алейкум ассалам. Резван. Ауи? Я тебя понимаю, Башлам. Хорошо. Против мяча, с мячом идут. К сожалению, есть люди, которые понимают. Хорошо, Резван, хорошо. Резван 95, Алек, хорошо. Ты прав насчет этого. Против таких высказываний надо высказываться в ответ. Собардила, Али. Ибраим, авишла. Ибраим. Что-то вроде кто-то хотел сказать и... Да, и не сказал. Так. Вот, вроде бы... Давай. Нет. Не изучены даже на 10%. Не изучены даже на 10%. Однозначно нет. Не то, что Ибраим передает, что не то, что материалы не изучены. Даже карты не изучены. Просто элементарные географические карты не изучены. Это я тебе даю 99%.
Очень мало. Вот единственное, кто, во-первых, проблема с языковым переводом, это, по крайней мере, было раньше. Сейчас-то с этим много проще, там, Google переводчик, 3-е, 10-е. Опять же, чтобы перевести даже не то, что с европейских, перевод даже с древнегрузинского или древнеармянского, это и составляет огромные проблемы. И найти там, возможно, очень много чего можно было бы найти. Ибрахим, вопрос. Мотя есть в эфире сегодня? Что-то она притихла, может, она обиделась на меня. Если у кого-то есть вопросы, вы можете задать. Я вам искренне, поскольку вы мои братья, сестры, Башла. всем отвечу. Башла. Да. Дело хаттер. Если не уахаля антирван, ладно, делает сон, брат. За полный ответ. Дал это будем. Ибрахим, Губара. Есть. В эфире есть Баря, Мотя. Все, хорошо. Хорошо. Ризван 95. Он вроде бы 2 раза отправил голосовое, сказал, хей шуйсо. Ризван 95, тебя слышно? Если у тебя есть вопрос, задавай вопрос. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассаламу рахматуллахи баракату. Ибрахим, başlam хата швейцарцы просто хей швейцарсон. Хей швейцарсон. Хей шварон, дик хей шварон. Перезагрузи, хей шварон. Все. Ну, это мы сейчас вначале вот так немножко сложно, наверное, потом уже будет лучше. Сейчас-то... Я уже в системах. Но я тоже, как говорится, мы сегодня тестово как бы запустили. Как пойдет, вот Ибрахим проверяет, заходит все время, выходит, проверяет, можно ли одновременно вариант нападение на армейцев я не вижу, но, видать, пару казачков заскочило послушать, чтобы засикофанить там. Но остальное вроде все нормально, все на связи, слушают. Инстаграм что доголду على خليكون باشلام. Доголду عليكم. Все. Надо, Ибрахим, ты у себя там анонс делаешь, выжри, Шугадьехар Даршук. Если вдруг они там, у меня обычно аккаунт сейчас блокируется очень сильно, я-то тоже анонс сделаю, в сторис везде раскиньте всем, чтобы наши заходили сюда, что эфиры здесь у нас будут. И здесь, как я понял, мне прислали некоторые братья очень даже хорошего качества, хорошо показывают, пока не лагает, слышно, можно задать вопрос, можно без лица, можно с лицом. Анонимно, как говорится, тоже есть такой вариант. Главное, чтобы в рамках Ибрахим, я имею в виду, у тебя вроде бы там в Инстаграм мама Башлам лайф эльяца. Башлам 39 лайф Инстаграм чауё. И все, потерял я его. Если есть, я имею в виду... Сундер, Мабахвик, у меня просто-напросто, мы-то Инстаграм здесь в блоке, а ты в Европе. Сигаха, именно Телеграм, что Хадюль, Телеграм, что Айрю, Али, там ТВК есть тоже. Если вдруг здесь никак-то не пойдет, мы можем перейти в YouTube тоже. Но просто я боюсь, что если завтра и YouTube тоже закроют, чтобы и цахали того, чтобы все, кто желает, может зайти сюда и задать вопросы, если у кого-то есть интересующие вопросы по истории, географии, датам, культуре, без разницы. Главное, что только не политика. Я бы... Сразу на месте решить, обсудить, да, четкий вариант. YouTube, что, пока там вот это все. А дальше, да, продолжите, Езер.
Закат. Я поэтому за YouTube, я думаю, что возможно, что в ближайшее время и там то же самое будет, потому что сейчас я смотрел новости, Евроновости, и они говорят, что YouTube-компания будет блокировать российские все официальные СМИ, якобы из-за пропаганды Бахца, но это будет ответная мера. Я думаю, что ответная Россия заблокирует YouTube просто-напросто. Возможен такой исход. Я не говорю, что это так будет, но обычно санкции сейчас еще дальше и дальше идут. Поэтому, чтобы не было, Telegram это, как мы знаем, по крайней мере, наоборот, все просят перейти в Telegram, и здесь мы можем поговорить про историю еще раз большими буквами, историю, дата, география и так далее и тому подобное. Поэтому здесь это освоим. Если YouTube оставят в покое, мы можем и туда то же самое. Сейчас у нас идет по YouTube и по Telegram-каналу. Вот, и думаю, что да, Большой. Да. У нас особо нам-то проблем не будет от этого. Миллионник, подписчик, шбол, блогер, пока розыски. Там есть проблем. Как говорят многие наши подписчики, главное не количество, главное качество. Главное качество, вот именно. У нас 50 человек, видите, в Ютубе, здесь до 25 так поднималось. Башлам, как у Альберта Хаджи, 60 человек со мной есть, и мне без разницы, кто против меня, да? Альберт Хаджи, к сожалению, к радости, мне никогда не сравнится с ним. Он это мега личность, это национальный герой, понимаешь? У него Имелось в виду, у него тоже было 60 никаких человек. роликов таких, как у меня, нету, поэтому Не, у него тоже имеется в виду 60 человек было. Ну, я понял, о чем ты говоришь, это был сарказм. Али, придется с тобой и пошутить нельзя, ну ты сразу... Да нет, я-то люблю шутки. Да, Ладно, брат. Просто немного пошутить хотелось. Я понял. Разрядить обстановку. Да. Делаю цель. Давай. Если у вас есть вопросы, задавайте, постараемся ответить. Ибрам, тебе нужно нажать, чтобы ты говорить мог, да? Я так понял. Просто у тебя вот... во, теперь уже видно. Микрофон включен, микрофон отключен. Дэр, Маша, Мотик, Маша. Мотик, передай, где скажи, что нас запалили. Оказывается, тайная информация была, что я баллотировался в депутаты. Это никто не знал. Это знали только 42 тысячи человек, подписанных на нас, а больше никто не знал. Я вроде бы всем сказал, что баллотировался, не прошел уже. Не прошло и полгода, как говорится. Пошла, балда, мел ахждал дезон. Я... Совоч балхи. Масад я обох. Дела. Я принимаю теперь только в японских тугриках. Вообще-то это монгольские тугрики, но вообще так. Все, понял. Ой, Балдыгдыч. Простые бедолаги. Я даже не знаю, Ибрам, здесь есть вариант как-то рекламу сделать или что-то? Каким образом здесь обычно упрекнуть, сказать, чтобы упрекнули, чтобы donation включить. Обычно, как мы будем проводить эфир, видишь, вот сейчас без перебоев. Вот, надо подумать, чтобы люди могли, понимаешь, упрекнуть нас за то, что мы вот, оказывается, такие нехорошие.
Представляешь, Башлам, завтра YouTube закроют, и все на заводы работать пойдут ютуберы. Куда? Есть эти заводы, только не говори об этом. Здесь Кирпичный никаких завод заводов всегда нету. есть тут. Нет, я знаешь, как вижу эту весну и это лето непосредственно. Ибраим, все там выходят в парки, гуляют, вживую салам дают. Ни смайлики, вот эти вещи не делают. Тиктоков не будет, просто салам дал езду. Хочешь, не хочешь, придется вот этот жирок там, понимаешь? Яргарча, юр тавал везеру, тезиет вал везеру, Тема пойдет, короче. Люди начнут выходить на связь. Ну да, люди чуть начнут. Ладно. Да, Башлам. Ага, то. И походу, Султан, походу я сглазил, тебя не слышно. Султан, тебя не слышно. Область. Султан, кто-нибудь скажите ему, что его не слышно. Ибраим, я правильно понимаю, здесь только общаются непосредственно, только могут мне сказать, правильно, голосовой? Хезис Башлам. Хез, Султан. От Кавказский том чак баливай. Все понятно. От Кавказский том чак бали октифлися цигах пока ака кузах вайнцах Терская область. Еле имел до цер документ мел до хома цер мосхом цигах люй. Да, в Тифлисе было. Ну, это как бы вторая такая неофициальная столица была. Но я спрашивал по этим документам про тифлисские. Они говорят, что многие документы перевезены в Россию. Шега сохранится, цадина олбюржиш. Якобы вывезли олца. Так, акуз муслим мурдалов бос. Хавойд мавойд книган театр. Язина тоже он с архива документ берет. Вот интернет, версия YouTube, есть его книги. Есть его книги. Так, цыга, любой информация, лаху ушоча, и книг скачать, на примерно там ты находишь где-то, то есть рапорт, лах, донесение, лах, листу, номер ютун халха язин, с какого архива взято это, то да, я знаю. Хит, сумно, что Окшатой хилмаю якерм, хуя штабию хухулацер. Основной это все крепость была. Сега духом доносить теж сега. Я здесь даже документ я тоже нашел, связано с моих бонус, то есть связано с документ. Я знаю, так что со связывал, объясните, что больше. Так сохуал речуралч. От что йол лячон мел район входить лахаэхон. Имеешь в виду, что входили в часть шато? Не, именно туда, как в смысле мубаха. Да их не полностью царь. Но смотри, я понял, ты территориально спрашиваешь, правильно я понял? Да, по территории, да, сам Гуржи Цандол, территория. По последнему документу, который сегодня до меня доходило, имеется в виду последнее доплоскостное было хаккой цугной оларцуна, цугня в конце то, что лежало, самый конец считался последний вот это ущелье, где стояли две башни хаккой банш олцун варандуай хаккой выходишь, то есть он инца современный, а он из-за хулхуна чур ойли лака диби ойли Дебюэлхул последний, вроде, да, Дебюэлхул, чур да, сейчас до плоскостных территорий Чехкарюй, Чехкар Катчалсеги и верхние, они говорят, до Чантийского наибства бахца.
То есть это уже самый верх считается. И что? Но это, опять же, я не могу сказать однозначно, потому что там нужно смотреть. Но что оно входило, и Тумкалинское, Чантийское, оно было отдельно, Шатойское, вот это уже до самого Чахкер-Качелса было отдельно. Ну и, само собой, Галанчожская часть тоже была поделена. Вот по Галанчожскому, по Шатойскому кластеру я не могу тебе сказать крайне, где докуда доходило. Потому что, честно тебе скажу, если судить даже по тем же разговорам самих арстоевцев, входили ли эти земли в состав Шатойского кластера, я не могу сказать, что нет. Понимаешь, о чем я говорю? До Черных гор имеется в виду. Или не входили. Потому что царь Хадид, опять же, это их гипотеза. Прошу не говорить, что... Но то, что царь Мабахи, Пантой, Хаккой, Мержуай, Шабер Шейбу Бах царь. Это по их словам. Тогда получается, или они входили в состав, но я не слышал там отдельного, как говорится, кластера. Там было Галашкинское, это было. Вот. Даут Мартановский, Даут Мартанный, очкой Мартанию из-за Шаужи, это уже вот не из Юиза, оно идет не в горной части, а предгорье лучше. А вот Шатойский кластер, видать, доходил до самого Галанчожского. Опять же, я не могу сказать однозначно. К сожалению, на картах не указано, что это вот. Но я так понял, знаешь, как там, Султан, ситуация? Они брали вот этот районный центр, главный, Шатой Моющий. Как мы можем сказать, что по словам самих вот этих историков российских, они фиксируют, что Цугуной является самое крайнее. Поэтому Нокчимата не потому, что хвостик, а имеется в конце этого вот шатойского кластера, в конце находились. Шуита, конец Юи, Хаккой Муахка, в конце находилась. Вот из-за этого. А остальные все были вокруг, которые находились к этой крепости в основе своей. Они брали одно место, там была крепость Евдокимовская, Евдокимовская Еритигаиг. Евдокимов. Я сейчас могу ошибаться, но вроде бы я Евдокимовский Ермертига. Ну, одно я сейчас не могу. А что касается документов, то, что ты говоришь, Элла Герил Мурдалов, да, он работает очень в этих архивах, работает всегда и очень, скажу, неплохо работает, но проблема этих документов заключается в том, что они односторонние, Султан. То есть они описаны со слов царской России. Доверия им нету. Имеется официалка есть, то есть вот ты Хонохчиу, и тебя поставили наместников, я не знаю, в Голландии. И ты всегда будешь записывать все только со своей стороны. Фиксировать. Но всегда это все будет относиться к тебе. То есть, не гольш, а он информация, не так-то уж хорошая. Это раз. Что касается официальных документов Баумаса. Несмотря даже... Я не говорю, что там не все правда. Конечно, там и правда, правдивая информация тоже. И второе. Не забывай, время царской России, когда они уже относились, они уже были там, это время уже фактически, когда проиграли Кавказскую войну. То есть начали отходить от него. Это вторая половина уже 58-й, 59-й. И период, что у нас учек. Ну, как тебе сказать, начиная с 39-го года Султан Тигат Эбахкин дух нахбар. А что хошин дух сюлюбар. Муатбет, это имеется в виду, с одного места переселяли в другое место, чтобы не было сговора и чтобы друг на друга, ну, как любой глава или там, я не знаю, царь, они собирали, вот человек, который создавал государство, использовал этот метод, переселяли с востока на запад, запада на... Не всех,
определенное количество людей, чтобы они, поскольку у нас всегда была проблема, зная нашу ментальность, этот Джеки Чан, которого сейчас многие любят, обожают, он, зная это, он подселял определенное количество людей. И я знаю это, потому что информация хайла. Но я сейчас говорить этого не буду, поскольку есть такая информация. И, само собой, на них была опора. То есть они могли дегдуй до приукрасить дяш эрхердон вождон информация далуш. И про Шамиле они это делали. Шамиль давает шхена, когда гаски шхена доносили. Ну, удивляется. Таван и хагдой, что сразу нацист херу. И я это к чему говорю? Информация достоверна. Проблема в чем? Чтобы получить достоверный документ, султан, тебе, мне, исторический любой документ, нужно выслушать как минимум минимум две стороны для правильного решения. Поэтому вопрос, когда мы говорим об этнониме Нохчи, Нахчи, мы же проверяем несколько документов. Кто говорил? Какой ученый? Джавахашвили говорил. Ученый? Да. Грузин? Да. Гурам Гумба. Абхаз? Абхаз. Профессор? Говорит Нахчи? Говорит. Подтвердил? Есть география 7 века, где говорится о Нахчиматянах. У тебя 3 факта, понимаешь? Маслабас, я тебе как пример привел. Вот тогда ты уже, исходя который проверяешь эту всю информацию и выдаешь информацию. А если у тебя только один документ, и он от царского офицера, конечно, он скажет, себе в угоду, чтобы оправдать некоторые методы, которые были использованы ими. Это проблема, заметь, это проблема не только в кавказское время. Кавказ имеется в виду не только царская Россия. Эта проблема была даже, когда были наибы имама Шамиля. Многих наибов имама Шамиля ненавидели. Почему? Потому что они дискредитировали власть Шамиля. То есть Шамилю даже цаэлек на месте царлилу ашкала, а из-за этого, поскольку они были сторонниками Шамиля, ненавидели самого Шамиля, жителей этого района. Особенно западной части нашей территории. Малая Чечня, Ошигюй. Это Долгмартан, это Галанчевский район, и Тумкалинский район, Шатойский район. Царьна, нельзя сказать, что прямо то есть восточная часть Нохчи еще могли как-то это понять, это было ближе, понимаешь? А вот западные, у них своеобразные. И даже когда отходили от Шамиля, ты может не знаешь, но и Адвичхена, как отходили от него. Отходили сперва западные наибы, начиная там с Абдулла Гехинского. Потом уже ближе к центральной, потом шатойские, потом уже шалинские, потом последние виденские, и он уже уходит отсюда. Başla qeytirso. Başla qitahum sun saço doy taşta. внимательно ол اعتبركن سق إذا حاجة إذا هم نيس بوخ اعتبركن اتيوانك شات ايوان خاديز شو بويس قيل ديش دات سوكن تهم دوهم خاطر حاجة 37 году основной кулачество было семьи من таих. Сразу объясни 1937. Не да, 830, чтобы было понятно. Да, в 37 году, 1937. حاجة هين تبارك شارع تنسيتش والله بالله دات بقول دوي سون سينا بو حديشي غور إذا غورن هيتسان خسخيات إذا بود أتعدلن مطلوب غور داش حيوخش متي. Да, абсолютно правда. Есть документы. حاجل هينس أبوخ وانت إيوانك سك سويز دير بريمير إيوان شون حين سجن دقيقة إشتهمش ديالش
он визор выс. Не, ну, нет, я-то это пример привел не поэтому. Ну, Нет, вообще, дома дуис. Ну, дома дуис. Ты говоришь, есть за... Ты говоришь просто, есть за что бахках не любить. Да, вот поэтому. انت الصخوة شوالش انت شامي غسقولاش المتك شمايس خون بينا او زачува есть там жители были примерно حال زمن موخل حال زمن دول ليت اس هنزا ويورتا موشتات وانز اخ يورتا ميلوش باش هو ديك تانت اداش مخليتsa زميت تديز هو ديك اداش سويت ايدل دوشا تاچان اتو بولش والله بوهر باي داي دابو قشتون مت شايش داي خلقش زايم خلاي زام دوي ادم كاج شيء تايبا ما دويس но от 37 году о инзер адам просто так просто ды матуш тикек шон шлиядыш цондер тивясак цавиз тивяник диклис визеру дикцахч визер ват Хаусал везри сразу, чтобы не путали. Во-первых, это совсем другая ситуация. Я вам говорил о ситуации, которая еще с Древней Персии, Древней Индии, ближневосточные страны, более такие большие государства, империи, они всегда переселялись с одного края на другой край. Это делалось, это вот такой метод был. Почему? Потому что вот эти вот ментальность людей, само собой, ну, если бы вы занимались немножко, знали о политтехнологии, вы бы понимали, сперва проводится разведка, то есть вы поселяетесь, человек заселяется якобы для каких-то научных работ или якобы торговец и так далее, отправляется в эту местность. В этой местности он проводит определенное время, смотрит, допустим, у Ибрахима наушники, черная кепка, синяя, он любит пить кока-колу, он любит бургеры. Они смотрят его все плюсы, все минусы. Само собой, я сейчас как Ибрахим примерно Аллас, ну, вот люди, проживающие, смотрят их плюсы и минусы. Потом, исходя... Red Bull, хорошо, не рекламируй. Бесплатно не рекламируй. Исходя из этого, их слабости и сильных сторон, они уже делали выводы на государственном уровне. Если там, допустим, определенные силы были сильные или определенные силы были слабые, укрепляли, передвигали, перенаправляли с севера на восток, с востока на запад определенное количество людей в больших империях. Они могли быть не одной национальности, речь не об одной национальности, речь о разных национальностях. И вот тем самым они получали власть, тотальную власть над всей своей территорией. Потому что одни на других, да. Если Бартхули адми, Сабартпош, Сабамдоша, Харцацалил, понятие, национальная идея, если превалирует, то среди народа этого сделать невозможно. То есть ванюка питанди, да, ванюка туамбо арбац, ванюка кдегдардас. А щец ит, ще оран, ще дэгц хокмахкен привязанный очул стагуи, то любой он дат будет делать все, что хочет. Вот, поэтому это нужно понимать, и я, может быть, я как-то неправильно изъясняюсь. Если вдруг я что-то неправильно говорю, вы уж мне говорите, бля. Машалло, уважаемые мои братья, сегодня первый эфир, и мы, в принципе, провели вот 3 часа, я надеюсь, плодотворно, я надеюсь, все, кто посмотрит у Ибрахима YouTube. Ибрахим, кстати, последний эфир, али Инстаграм, что выложить, опять же, ты живешь за границей, чтобы подписчики знали, с Инстаграма, что проводится здесь, что эфир через Телеграм провел, али, я зенсига, последний эфир там, через Telegram, через YouTube, чтобы они могли посмотреть у тебя на YouTube-канале, или в следующий раз приходили сюда и могли задать вопросы. Я всем моим братьям, сестрам огромная благодарность, кто сегодня был в эфире, кто задавал вопросы, кто слушал. Если я кого-то обидел, задел, оскорбил, я прошу ради Всевышнего Аллаха простить меня за то, что я
не специально, но каким-то образом оскорбил или задел вас. Если у вас есть какие-то вопросы, если у вас есть какие-то пожелания, вы лучше говорите мне, чтобы я знал об этом. Я многих вещей могу и не знать, я многих вещей могу и ошибаться. Я не говорю, что я знаю все. Но мы говорим об истории, мы говорим с небольшими вкраплениями, с примерами современными, чтобы до людей доходило. Я знаю, что моя аудитория более начитанная, более грамотная. Еще раз завершая свой эфир на сегодняшний день. Завтра, иншаллах, я постараюсь. Там интернет, халаха, вайирю, возможность. Но анонсировать мы будем анонсировать на всех наших каналах, которые показывают, что вот здесь будет эфир. Все, я вас очень прошу, распространяйте, скажите всем, кто наш не в курсе, чтобы приходили сюда, могли задавать вопросы в эфире, что возможно, что вот так показывать, можно эфир проводить. Я вас прошу еще раз, ежри, нохчи, шуммелды, мукшмеш, да, кто шо. Валлахи, биллахи, талахи, соху одеш, валлах, соху алилин, валлах. Мое прошлое, моя жизнь, она никак не касается истории нашего народа. История нашего народа состоит из достойных, хороших представителей нашего народа, которых я точно так же, как и вы, люблю и уважаю. Это исторические процессы, а это моя жизнь. Поэтому все, что там пишут про меня, не переживайте. Всевышний Аллах во время моего рождения написал 5 вещей, зафиксировал. И я все 5 не буду перечислять, но скажу, я знаю, мне братья некоторые написали, «Соволар, содюнян чувалар, Аллах яхду, сарицк, Аллах яхду». Это 5 вещей, не зависящих ни от меня, ни от вас. Ни от кого не зависит. Они зависят все от Всевышнего Аллаха. Поэтому я не переживаю. Со иншалла, да, абу сулбаву, да, сайн хубштек, чуть делиться дяшу. Я очень сильно надеюсь, что вы получаете пользу, я получаю от вас пользу, и мы дальше будем проводить, пока есть возможность, конечно, проводить будем работу, у кого получается. Если не получается, то что тут уж поделаешь. Поэтому не верьте. Если у вас есть вопросы, зайдите, спросите. Ишдари и ушдари алхачани ажуаплов душу. По истории я имею в виду. А остальное это ерунда. Я жду вас на следующем эфире. Обычно у нас эфир бывает или в 22:00, или 23:00. Обязательно, стабильно будет, пока сейчас эта ситуация будет на Телеграме и на YouTube-канале. Вот эти два. Дякую, Билбани, сон. Просто швидко хочу реально інтересно до чату. Телеграм чату реально інтересно. В данный момент. Сунду хатсун кичан. والله ايش اصدق ايش حاول كلا ايش دي برخت دولة صوب بشوا Язец есть, бая, кэтон. so yazın var sraz da so object and da başlıyoruz. Ne gene? Devlet tamam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ибраим, Антро, то, что опять со мной допоздна сидел, транслировал через YouTube. Масар Далси, Дуэль, Далдух, да, Дуэль, Пюстал, С вами был ваш брат Башлам. Ассаламу алейкум. Да, это больше, Масер.